하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 저희들 오늘 오전에도 한 자리에 모아주시고 주님의 말씀을 상고하도록 도와주셔서 Мы благодарим Тебя, 감사합니다. Господь, что и до обеда собрал нас всех вместе для того, чтобы мы могли вместе исследовать Слово. 이 자리에 모인 모든 분들 주님 구원의 은혜를 온전히 믿을 수 있도록 주 성령께서 우리 가운데서 역사하여 Есть, Господь, 주시옵소서. среди нас сидящих здесь, Духом Святым Божьим, чтобы все могли испытать на себе и уверовали в благодать спасения. 또한 주님이 말씀하시는 바를 전하도록 저희의 입술도 주장해 И 주시옵소서. также, Господь, храни наши уста, чтобы мы могли говорить только то, что Ты, Господь, говорил. 오늘의 모든 시간 속에서 온전히 주 성령께서 주장하여 И 주시옵소서. просим, чтобы весь день сегодня, Господь, Ты контролировал нас Духом Святым Божьим. 우리 가운데 구원의 역사를 일으키셔서 저희들이 눈으로 볼 수 있도록 도와주시옵소서. Помоги, Господь, чтобы мы были действительно очевидцами того, как Ты, Господь, прилагаешь спасаемых среди нас. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 예, 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Писание. 요한복음 3장 3절입니다. Иоанна, 3 глава, 3 стих. Евангелие от Иоанна 3:3. Страница 102. 3장 3절 찾으셨어요? Нашли 3 главу, 3 стих Иоанна. 예, 함께 읽어보겠습니다. Давайте вместе читать. Иисус сказал ему в ответ: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царствие Божие». 이스라엘 사람들이 그 대화 중에 어떤 것을 강조할 때는 진실로 진실로 이렇게 얘기합니다. А когда израильтяне во время беседы хотели подчеркнуть, насколько важно, о чем они говорят, они часто прибегали к таким словам, как «истина, истина». 그러니까 예수님이 말씀하시는데 진실로 진실로 말한다 그 말은 이 말은 매우 중요하다 그 말이에요. И когда Иисус что-то говорил, при этом употреблял такие слова, как «истина, истина», он вкладывал такой смысл, очень важный смысл в слова свои. 성경에 기록된 모든 말씀이 중요하지만 Конечно, все слова, написанные в Библии, они важны. 그러나 말씀마다 그 무게가 조금씩 Но 달라요. в каждом слове есть свой вес, он отличается. 그래서 아마 우리가 읽었던 이 말씀은 성경 중에서 가장 무거운 말씀 중에 하나라고 말할 수 있습니다. И те слова, которые мы прочитали сейчас, можно вполне сказать, что это такие самые такие тяжеловесные слова Библии. 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라. Что кто не родится свыше, не может увидеть Царствие 이것은 Божие. 사람은 반드시 거듭나야 된다 그 말이에요. Это говорит о том, что человеку непременно нужно родиться свыше. 여기 이제 스부이쉐라는 말이 И вот это слово «свыше», 어려움을 주기 때문에 поскольку доставляет немножко трудность в понимании, 하늘에서 난다라는 말보다는 다시 태어난다 이제 대화의 내용으로 미루어 봐서 이게 더 이해하기가 쉬울 거예요. а если посмотреть на содержание разговора, вот это свыше, чем понимать, что как бы с неба родиться, лучше сказать, что имеется в виду, что нужно заново еще раз родиться. 자, 여기 니고데모라는 사람은 И вот Никодим 유대인의 관원입니다. был один из начальников иудейских. 그러니까 유대인이니까 기본적으로 하나님을 믿고 있고 Поскольку был иудеем, это означает, что он, естественно, веровал в Бога. 그리고 그 중에서도 바리새인이니까 하나님을 잘 믿는다고 하는 사람에 속하죠. И тем более он был еще фарисеем, значит, относился к людям, которые хорошо веруют в Бога. 그리고 이스라엘 사람들에게 성경을 가르치는 사람이에요. Еще он преподавал израильтянам Библию, Писание. 자, 이 사람이 밤중에 예수님에게 И вот он 나와왔습니다. приходит к Иисусу ночью. 자, 나름대로 체면이 То есть, 있었겠지요. по-своему, у него есть свое собственное достоинство. 밝은 날에 나올 수는 없었을 То есть, он не 거예요. мог позволить себе прийти светло, когда днем. 예수님에 대해서
들었습니다. И вот он услышал от Иисуса. 그래서 니고데모 판단은 이런 거예요. И вот суждение Никодима такое. 2절에 보면은 Во втором стихе 당신은 하나님께로서 오신 선생인 줄 он 아나이다. говорит, что вот я знаю, что ты учитель пришел от Бога, пришедший от Бога. 당신은 하나님의 말씀을 전하고 있는 것이 틀림이 없습니다. 그 말이에요. Это означает, что я точно знаю, что ты, Господь, ты доносишь Слово Божие. 그리고 당신이 행하는 그 많은 표적들을 보면 이건 누구나 할 수 있는 일이 아니지 않습니까? Когда смотришь на такие чудеса, которые ты, Господь, творишь, это же не каждый может это сделать. 당시의 정통이라고 하는 바리새인들은 어떤 믿음을 가지고 있었을까요? Вот те, которые считались раньше, что у них правильная вера, вот фарисеи, да, они, какая у них была вера? 사람은 율법과 십계명을 지킬 수 있다고 가르칩니다. То есть они учились, что человек может соблюдать законы, заповеди. 율법과 십계명을 지키는 선행을 통해서 천국에 갈 수 있다는 생각을 하고 있어요. То есть они как считали, что совершая добрые дела, то есть соблюдая законы, 10 заповедей, ты можешь войти в Царство Небесное. 하나님은 먼저 잘못된 생각을 깨뜨리셔야만 И 됐습니다. поэтому Господу нужно было тут же, до сначала, разбить неправильное мышление, неправильные мысли. 그래서 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없다 이렇게 И 말씀하셨어요. поэтому ему пришлось сказать, что кто не родится свыше, не может увидеть Царствие Божие. 니고데모는 처음 듣는 얘기예요. Конечно, Никодим впервые услышал эти слова. 물론 니고데모는 하나님을 믿지만 거듭나지 않은 사람이거든요. Ну, конечно, Никодим, хоть он веровал в Бога, на тот момент он не был рожденным свыше. 바리새파라고 하는 걸 봐서 그는 매우 선한 사람이지만 거듭난 적은 없는 사람이에요. Но судя по тому, что он был фарисеем, можно сказать, что он действительно был очень добрым, хорошим, порядочным человеком, но рождения свыше не было. 본인이 다시 태어난다는 말이 이해가 안 되는 거예요. То есть этот человек никак не мог понять, что означает нужно родиться свыше. 성경을 잘 아는 니고데모를 몹시 당황하게 만드는 То 말씀이었습니다. есть эти слова Иисуса действительно привели в замешательство Никодима, который, в общем-то, прекрасно знал Писание. 4절에 니고데모의 반응을 보면 즉시 알 수 있어요. И судя по реакции Никодима, можем тут же узнать в 4 стихе. 니고데모는 나이가 많은 사람이었죠. Никодим уже был в возрасте. 사람이 늙으면 И когда человек будет, будучи стар, 어떻게 다시 태어날 수가 как 있겠습니까? может заново родиться? То есть родиться. 늙은 제가 어머니 뱃속에 다시 들어갔다가 나와야만 되는 겁니까? 이렇게 Что 얘기를 неужели мне, 했어요. вот пожилому человеку, нужно еще раз войти в утробу матери своей и родиться? 예수님의 말씀을 도무지 이해를 지금 하지 То есть 못하고 он никак не 있고 может понять слов Иисуса. 충격적인 얘기였죠. Шокирующие слова были для него. 자신의 선행으로 말미암아서 넉넉하게 천국에 들어갈 수 있다고 생각하는 바리새인들이었는데 Вот он относился к фарисеям, которые считали, что благодаря своим добрым делам они вполне могут войти в Царство 자기가 Небесное. 인정하는 예수 그리스도께서는 그렇게는 결단코 천국에 들어가지 못한다고 말하고 있는 Но 겁니다. Иисус, которого, в общем-то, он признавал, да, он говорит о том, что таким образом невозможно войти в Царство Небесное. 기억하십시오. Давайте запомним тут, 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 없느니라. что если кто не родится свыше, не может войти в Царство Божие. Или увидеть. 볼 수 없다. 들어갈 수 없다 그 Это 말이에요. означает, что не может ни увидеть и не, войти, не может войти. 자, 그래서 예수님의 이야기는 도대체 그러면은 육체로 다시 태어나는 것을 말하고 있느냐? Тогда 그게 вопрос 아닙니다. Иисуса Христа, да, касался, что нужно заново физически родиться, что ли? Нет, конечно. 6절에 보면은 В 6 стихе, 육으로 난 것은 육이다. что рожденный от плоти есть плоть, 성령으로 난 것은 а 영이다. рожденный от Духа Святого есть Дух. 그래서 내가 너에게 다시 태어나야 된다는 말을 하는 것을 이상하게 놀랍게 여기지 И 말라 поэтому не 그랬습니다. удивляйся, он говорит тому, что я сказал тебе, должно вам родиться свыше. 우리는 육체로 한 번 이 세상에 태어납니다. Однажды у человека бывает физическое рождение на 이건 этот свет. 육체를 얘기하는 거예요. Здесь говорится о плоти, о рождении плоти. 그런데 예수님이 거듭나야 된다고 얘기했을 때는 Но когда Иисус говорит о необходимости рождения свыше, 영혼을 얘기하고 있는 Он здесь 거예요. имеет в виду дух наш. 자, 영혼이 다시 살아나야 된다, 태어나야 된다 무슨 말이에요? Что означает, что дух должен заново возродиться, родиться? 사람의 영혼은 죽었다는 얘기예요. Это говорит о том, что человеческий дух в мертвом сейчас состоянии. 영혼이 없다는 것이 아니라
영혼이 죽었다 그 말이 무슨 Здесь не 말이에요? говорится об отсутствии духа, да, просто что дух мертв. Что это значит? 영혼이 정상적으로 기능하지 못한다, 작동하지 못한다 그 Это говорит о 말이에요. том, что дух не может нормально, как следует функционировать, действовать. 요한복음 4장에 Иоанна 4 главе. 하나님은 영이시라고 했습니다. Там сказано, что Бог есть дух. 그리고 하나님의 형상대로 사람을 창조했습니다. И Бог сотворил человека по образу своему. 육체를 얘기하는 게 아니죠. Здесь, значит, говорится не о плоти. 몸은 흙으로 만들었고 То есть тело создано из праха земного, 사람의 영혼은 а душа человека, 하나님의 형상대로 지음을 받은 거예요. она создана по образу Божьему. 그래서 영혼의 문제를 예수님은 성경에서 다루고 있는 겁니다. Поэтому Иисус рассматривает в Библии вопросы души, духа нашего. 성경은 도덕적인 얘기를 하고 있는 게 То есть 아니에요. Библия не затрагивает вопросы касаемо морали, нравственности. 영적인 얘기, 영혼에 대한 얘기를 하고 있는 То 겁니다. есть Иисус говорит только о духе, о духовных вещах. 죽은 영혼이 살아나야만 Обязательно душа, мертвый дух должен возродиться. 비로소 도덕적인 삶을 살 수 있다고 지금 얘기를 И 하고 있는 тогда 거예요. впервые он может уже жить морально-нравственной жизнью. 자, 그래서 사람은 반드시 그 영혼, 죽은 영혼이 다시 태어나야 된다는 것. Поэтому тот факт, что непременно вот это мертвый дух у человека должен возродиться, 그래서 인간은 영적인 존재입니다. и то, что человек является духовным существом, 영이신 하나님과 교통하는 존재다 그 말이에요. то есть человек может тогда общаться с Богом, который состоит из духа. 지구상에서 매우 특별하고 유일한 존재이고 То есть человек является особым таким, единственным, уникальным существом в этом мире, 하나님을 대신하는 존재로 지음을 받은 거예요. 이 보이는 사탄은 세상 속에서. так в этом видимом мире, чтобы представлять Бога. 그런데 아담이 범죄했잖아요. Но вот Адам согрешил. 자, 선악과를 먹지 말라 그랬죠. Было запрещено есть от дерева плода добра и зла, 먹는 날에는 네가 죽으리라. ибо в день, когда вкусишь, ты умрешь. 그런데 아담은 930살까지 살았어요. Но Адам прожил 930 그러면 лет. 범죄하는 날에는 네가 정령 죽는다 그랬는데 Но когда было сказано, что в день, когда ты согрешишь, ты умрешь, 자, 육체의 죽음을 말한 것이 아니고 здесь не говорилось о смерти плоти. 영적인 죽음, 영혼의 죽음을 얘기한 Конечно, 거예요. здесь говорилось о духовной смерти, о смерти духа. 즉 하나님과 관계가 깨어졌다 그 То 말이에요. есть имеется в виду, что отношения с Богом просто разрушились. 하나님과 관계가 깨어진 겁니다. То есть отношения с Богом разбиты. 그래서 하나님과 화목하지 않고 하나님의 심판 아래 놓이게 된 거예요. Значит, нет никакой гармонии с Богом, ты уже находишься под судом Божьим. 실제로 에스겔 성경 18장 4절에도 Также, естественно, на самом деле в Иезекииле 18:4 범죄하는 그 영혼이 죽는다고 성경은 이렇게 말하고 Библия говорит 있습니다. о том, что душа согрешающая, та умрет. 그래서 아담이 선악과를 따먹는 순간 그 영혼이 죽었어요. 하나님과 관계가 깨졌어요. И момент, когда то есть Адам съел запретный плод, отношения с Богом разбились, дух оказался мертвым, стал 그래서 мертвым. 이런 아담의 후손인 모든 사람도 Поэтому все люди, эти потомки Адама, 영혼이 죽은 상태로 태어나는 거예요. уже рождаются как бы с мертвым духом. 이걸 다른 말로 하면 죄인이다 이렇게 말하는 Другими 겁니다. словами, можно сказать, что уже как грешник рождается. 영적으로 죽었기 때문에 Он в духовном плане уже умер. 이제 육체의 죽음이 시작이 되는 И 거예요. поэтому идет начало смерти плоти его. 그래서 930년 후에 아담이 죽은 거예요. 육체도 И 죽은 спустя 거예요. 930 лет Адам умер, то есть его плоть умерла. 그래서 죄의 형벌로 죽음이 찾아오게 된 И как 겁니다. наказание за грех приходит смерть. 사람은 하나님의 심판을 결단코 피할 수 없는 존재예요. И теперь человек никак не может избежать суда Божьего. 그래서 살아있는 동안에 Но пока ты жив, 하나님 만날 준비를 해야 되는 он должен 겁니다. готовиться к встрече с Богом. 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요. И как положено однажды человеку умереть, 그 후에는 심판이 있으리니 а потом будет суд. 이게 아담의 범죄로 말미암은 결과예요. Это результат является следствием согрешения Адама. 이거는 사람이 거스를 수 없는 진리고 Это как бы та истина,
против которой человек не может пойти уже. 우리도 아담 안에서, 즉 아담의 후손이기 때문에 범죄하고 살았던 거예요. То есть, поскольку мы потомки Адама, также мы, находясь в Адаме, жили согрешая. 이사야 성경에 И 보면은 книги Исаии, 사람이 범죄하는 것은 아주 오래된 현상이다 이렇게 얘기하고 то, что 있습니다. человек грешит, это уже издревле он грешит, 아주 написано. 오래된 현상. Очень давно стал грешить. 에덴 동산에서부터 시작이 된 Это, 거예요. получается, начало было от Эдемского сада. 성경은 분명하게 И 선언합니다. Библия четко тут провозглашает. 자, 로마서 5장 К 12절 Римлянам 보시면 5:12. Страница 192, 5 глава, 같이 한번 12 стих. 읽어보겠습니다. 12 стих читаем вместе. «Посему, как одним человеком грех вошел в мир, и грехом смерть, так и смерть перешла во всех человеков, потому что в нем все согрешили». 이러므로 한 사람으로 말미암아 죄가 세상에 들어왔다. «Посему, одним человеком грех вошел в мир». 아담으로 말미암아서 죄가 세상에 То 들어왔는데 есть вот это из-за этого Адама грех вошел в мир. 이 죄의 결과로 사망이 찾아왔다 그 И 말이에요. результатом греха является то, что смерть пришла. 그래서 이 문제를 해결하는 방법은 단 한 가지예요. Есть только один способ решить эту проблему, 내 영혼이 다시 살아나는 거예요. чтобы дух мой возродился. 이걸 거듭난다, 하늘에서 난다 이렇게 표현하고 있는 Можно 겁니다. по-другому выразить так, что можем говорить, что человек должен родиться свыше, с неба, с небес. 하나님이 우리에게 알려주시고자 하는 사람에 대한 진실입니다, 이게. И это та истина, которую Бог хочет донести до всех людей. 그런데 앞뒤 없이 이렇게 말을 하면은 사람들이 받아들이기가 어렵잖아요. Но если без начала, без контекста вот это просто так сказать, человеку сложно будет принять. 보이는 것들을 통해서 하나님이 우리에게 설명하시는 И 거예요. поэтому через видимое Бог объясняет нам. 자, 고린도 후서 4장에 보면은 Во 2 Коринфянам 4 главе 보이는 것과 보이지 않는 것에 대해서 얘기하거든요. Павел говорит о видимом и о невидимом. 자, 보이는 것은 잠깐이요, 보이지 않는 것은 영원함이라. Что видимое временно, а невидимое вечно. 그러니까 보이는 세상은 То 잠깐인데 есть видимый мир, он временный. 보이지 않는 영원한 세상이 있습니다. А есть еще невидимый вечный мир. 보이는 몸으로 사는 인생은 짧지만 Человеческая жизнь видимая, да, то есть тело, оно видимое, оно короткое. 그런데 사람의 보이지 않는 영혼은 죽음이 없어요. А жизнь, да, но то невидимое, у невидимого духа нет смерти. 영원히 Он 존재합니다. вечно существует. 문제는 어디에서 존재할 것인가가 문제가 А 되는 только вопрос в 거예요. том, где будет существовать вечно дух твой. 그래서 하나님께서 성경 속에서도 동일한 방식으로 설명을 해주셔요. Поэтому Бог вот таким же способом объясняет нам в Библии. 우리 요한복음 3장 12절에 보면은 Откроем Евангелие от Иоанна 3:12. Читаем. 3장 12절 Давайте. 3:12. «Если я сказал вам о земном, и вы не верите, как поверите, если я буду говорить вам о небесном?» 사람들에게 진리를 말씀하시는데 사람들이 받아들이지를 않는 거예요. То есть Иисус говорит людям истину, они ее не принимают. 자, 그래서 이렇게 И 말씀하십니다. поэтому Он говорит: 내가 땅의 일을 말하여도 너희가 믿지 아니하거든. «Если я сказал вам о земном, и вы не верите, 하늘 일을 말하면 어떻게 то 믿겠느냐? есть как поверите, если буду говорить вам о небесном?» 예수님은 하늘 일을 말씀하고 싶은 거예요. То есть Иисусу хочется сказать о небесном, 그런데 먼저 땅의 일을 말씀하신 거예요. но сначала Ему нужно сказать о земном. 우리도 지난 이틀 동안 땅의 일을 말한 거예요. Мы тоже на прошедшие 2 дня больше говорили о земном. 하나님이 창조주라는 사실, А в том факте, что Бог является Творцом, 하나님이 Создателем, 역사의 통치자라는 и 사실, тот факт, что Иисус является, Господь является, Он правит этой историей, 이건 땅의 일을 말한 거예요. это 땅의 일. относится к земным вещам. 얼마든지 증거가 가능한 일들이었어요. И все это можно сколько угодно доказать, 충분한 증거를 제시하진 않았지만은 필요한 만큼은 얘기했다고 생각합니다. То есть я думаю, что мы сполна-то не смогли что-то предоставить, да, свидетельства, но вполне хватит их. 즉 Было. 성경이 사실이라는 것을 받아들이지 않는 한 То
То есть, если человек не принимает тот факт, что Библия говорит правду, истину, 하늘의 일을 영적인 문제를 받아들일 수가 없게 돼 있는 тогда, 거예요. получается, он не сможет принять то, что относится к небесным, духовным 그래서 вещам. 우리 집회도 이와 같은 순서대로 얘기를 하고 있는 Поэтому 겁니다. в таком порядке как раз мы проводим этот 그래서 библейский 이제 семинар. 오늘은 Но сегодня 이제 теперь 하늘 일, 영적인 일을 좀 말해보고 싶어요. хочется говорить о небесном, да, о духовном. 어제까지는 하나님에 대해서 얘기했습니다. До вчерашнего дня мы говорили о Боге, 오늘은 하나님 앞에 사는 인간이 어떠한 존재인가를 얘기하고 а 싶은 сегодня 거예요. хочется поговорить о человеке, да, что он из себя представляет, тот, который живет пред Богом. 예수님은 거듭나야만 된다고 지금 얘기를 하고 있는 Иисус говорит 겁니다. о необходимости рождения свыше. 이유는 아주 И 간단해요. причина очень простая. 아담으로 말미암아서 죄가 세상에 들어왔고 사람이 죽게 됐어요. 죄의 Потому 싹스로. что грех вошел в этот мир из-за Адама, и теперь человек должен умереть. Это плата за грех – смерть. 그런데 하나님의 형상대로 지음을 받았다 무슨 얘기예요? Ну что же означает, что человек создан по образу Божьему? 하나님이 사람을 사랑하신다는 얘기예요. Это говорит о том, что Бог любит человека. 사랑하는 자들의 멸망을 하나님이 원치 않습니다. Естественно, Бог не желает смерти своим 그래서 возлюбленным. 하나님께서 대책을 마련을 И 하신 поэтому 거예요. Бог приготовил какие-то контрмеры. 그래서 우리가 먼저 이걸 확인을 해봐야 돼요. Давайте сначала поэтому удостоверимся. 많은 사람들은 원래 착하게 태어난다고 생각을 해요. Многие люди же думают так, что человек изначально рождается добреньким, хорошим. 성경을 이외의 모든 종교는 사람이 착하다고 생각을 합니다. И поэтому также все веры, кроме христианской веры, считают, что человек вообще изначально он добр, 그래서 хороший. 선행을 할 수 있기 때문에 선한 행실로 말미암아서 천국에 간다는 생각이 널리 퍼져 있는 거예요. И широко распространено мнение, поскольку он добренький такой, да и совершает добрые дела, вполне может попасть в небеса. 그런데 그건 성경과는 전혀 다른 얘기예요. Но мы понимаем, что это совершенно отличается от Библии. Так 성경이 ведь? 사실이라면 Если Библия, мы считаем, говорит правду, 성경에서 말씀하신 하나님의 그 진술도 사실인 거예요. и тогда все изложения Божьи в Библии являются правдой. 우리 성경에서 알만한 사람 다윗 있잖아요. Вот 다윗. Давид, который всем известен в Библии. 다윗이 하나님 뜻대로 사는 사람이에요. Вот Давид, он жил по воле Божией. 그런데 큰 죄를 Но 지었어요. он 어느 совершил, 날. однажды совершил огромный грех. 자, 간음했고 Это было прелюбодеяние 살인했어요. и также человекоубийство. 하나님 뜻대로 살고 싶은데 Вот человек хотел жить по воле Божией, 큰 범죄에 빠진 거예요. но впал в большое согрешение, 그래서 하나님께 беззаконие. 깊이 뉘우칩니다. И он сильно кается перед Богом. 시편 50편에 И 보면은 вот в 50-м псалме 돌이키는 과정 속에서 인간이 어떠한 존재인가를 분명하게 밝히고 вот в 있습니다. процессе того, да, вот в процессе обращения, раскаивания, да, он задумается о том, что из себя представляет человек. 자, 시편 50편 Давайте откроем 7절입니다. 50-й псалом, 7 стих. Псалом 50, стих 7. Страница 592. 7 стих будем читать. «Вот я в беззаконии зачат, и во грехе родила меня мать моя». 자, 잉태된 순간부터 나는 죄인이었다고 고백을 하고 То есть здесь 있습니다. идет исповедь Давида, да, что с момента зачатия все он уже во грехе. 그래서 잉태된 순간부터 나는 죄인일 뿐만 아니라 죄인으로 출생했다고 지금 얘기를 하고 Что с 있습니다. момента зачатия он уже является грешником и родился во грехе. 그러니까 범죄할 수밖에 없는 존재인 거예요. Поэтому ему ничего не оставалось делать, как грешить, 많고 согрешать. 적음의 차이는 있지만 모든 사람이 이와 같다는 겁니다. Потому что все люди такие, да, вот только разница, он много согрешил или мало. 내가 잉태된 순간 То есть в момент зачатия меня 나는 러시아 사람이에요. я уже россиянин. 태어났는데 И вот рождаюсь 러시아 사람으로 태어났어요. рождаюсь уже как россиянин. 어떤 말을 할까요? На каком языке буду говорить, если я русский? 러시아 말을 하기 시작하겠지요. Конечно, буду начинать говорить на русском. 왜 러시아 말을 하는 거예요? А почему на русском буду говорить? 러시아 사람으로 태어났기 때문이에요. Потому что уже родился русским. 똑같은 이치입니다. Вот такой же принцип. 사람은 날 때부터 Получается, человек с рождения 곁길로 나아가는 본성을 가지고 вот 있는 имеет 거예요. вот этот инстинкт или натуру идти уже по неправильному пути. 시편 57편 57-й псалом, 4절인가요?
стих 4, страница 594, 57 Псалом, стих 4 читаем. «С самого рождения отступили нечестивые, от утробы матери заблуждаются, говоря ложь». 자, 나면서부터 곁길로 나아간다. Все, с самого рождения уже отступают. 자, 나면은 걸어가지도 못해요. Хотя вот с рождения как этот человек может идти уже. 근데 나면서부터 곁으로 간다는 거예요. Но, оказывается, с самого рождения уже отступили нечестивые. 아이, 좋은 길, 바른 길로 가는 게 맞잖아요. Хотя же правильно идти правильным путем, хорошим путем. 그런데 옆길로 새어 на간다는 거죠. Но все равно он отступает, да, идет по неправильному пути. 사람은요, 바닷가의 개와 같아요. И поэтому человек похож на вот этого краба морского. 아무리 바로 걸으려고 해도 Как бы этот краб 옆걸음치는 것이요. не хочет правильно идти, да, ровно, да, он все равно он идет по боку, да. 바닷가에 가면은 개를 И 한번 поэтому 가만히 будете у 들여다보세요. моря, понаблюдайте за походкой крабов, как они 아담 передвигаются. 안에서 태어난 모든 사람이 이와 같이 곁길로 가는 То 겁니다. есть, 날 때부터. получается, все рожденные водами, вот с рождения, вот идут, похоже, как на крабы, идут по неправильному пути. 그런데 다윗은 왜 죄인으로 А 태어났을까? вот Давид, почему он рождается как 우리가 грешник? 근원을 좀 살펴봐야 Вот давайте 됩니다. посмотрим корни, источники, да? 아담이 범죄했습니다. Вот Адам согрешил. 자, 그런데 Но 아담의 자식들에게서 어떤 현상이 나타나는가를 살펴봐야 ну, 돼요. давайте посмотрим, да, вот у детей Адама, да, вот что происходит, да, какие качества у них проявляются. 창세기 4장 Бытие 4 глава, 창세기 4장 4 глава Бытия, 7절입니다. 7 стих. «Если делаешь доброе, то не поднимаешь ли лица, а если не делаешь доброго, то у дверей грех лежит, он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним». 그 가인과 아벨이라는 아들이 Были 있었는데 два сына у Адама, Каин и Авель. 자, 가인이 아벨을 죽이는 살인 사건이 벌어진 거예요. И здесь мы читаем о человеке, событии, связанном с убийством Каина, 그런데 Авеля. 하나님이 미리 경고하셨습니다. Вот, оказывается, Бог-то заранее предупреждал. 선을 행치 아니하면 죄가 문에 엎드리느니라 Во-первых, он 그랬어요. говорит, если делаешь доброе, то не поднимаешь лица, значит, у тебя грех лежит у 가인이 двери. 하나님께 제사를 드린 것은 선한 것이 아니었던 거라고 지금 얘기하는 Здесь 겁니다. говорится о том, что дар, который принес Каин, да, он не был добрым Богу. 그래서 죄가 문에 엎드리게 되는데 Поэтому у двери уже грех лежит. 자, 여기 놀라운 것은요. Но что удивительно тут, 죄의 소원은 너한테 있다. что у тебя есть влечение к греху, 너는 죄를 다스릴지니라. но ты господствуй над ним. 자, 죄의 소원이 너한테 있다 То есть 그랬죠? есть у тебя это влечение, желание согрешить. 여러분 인생에 소원이 Вот 있으십니까? в вашей жизни есть какие-то влечения, желания. 어디에가 있어요? Где они находятся? 마음에 있어요. В 마음에. душе, да, в сердце у нас. 자, 아담이 범죄를 했는데 Вот Адам согрешил. 아담의 후손인 가인 속에서 И вот в потомке Адама в Каине, 죄의 소원이 발견이 되는 то есть 거예요. обнаруживается вот это влечение к греху. 이건 내적인 거예요. Это что-то внутреннее, 자, да? 그래서 아담 이후의 모든 사람들은 Поэтому все люди, уже рождающиеся после Адама, 죄의 소원을 가지고 있어요. уже имеют это влечение к греху. 근데 이 사람에게 주신 하나님의 법은 뭐죠? Но какой же закон Бог дает этому человеку? 이걸 잘 다스려야 된다요. Что 잘 ты 다스려야 должен 된다. хорошо господствовать над ним. 이걸 Да? 끄집어내서 И когда ты вынимаешь 범죄해서는 안 된다는 얘기예요. это, согрешаешь, да, нельзя этого делать. 인간의 근원적인 문제는 마음에가 있는 Поэтому 겁니다. основная проблема человека, она лежит в душе нашей. 이것이 사람이 죄인이라는 말의 근본적인 의미예요. Вот что означает основной смысл того, что человек грешник. 그러니까 가인뿐만 아니라 Поэтому не только Каин, 한참 시간이 지나서 다윗조차도 прошло довольно много времени, 이 и 진리를 также 깨달은 거예요. Давид осознал эту истину. 아, 내가 죄 중에 어미가 나를 배웠구나. Во грехе, значит, она зачала меня, 내가 죄악 중에 в 출생했구나. беззаконии, и я во грехе родился. 인간은 어떤 행위를 하기도 전에 죄인이라는 사실을 알게 된 거고 То есть даже еще не совершив какие-то действия, человек узнает, что он грешник, 이거를 가지고 내가 살인하고 간음이라는 범죄를 저질렀다는 и 거죠. совершая, вот, используя вот эти качества, человек совершает беззаконие, в данном случае Давид, то, что он совершил прелюбодеяние, человекоубийство. 내가 죄인으로 태어난 것은 아담 탓.
Значит, то, что я родился грешником, тут виноват Адам. 그죠? Так ведь? 내가 죄인으로 태어난 건 아담 탓이잖아요. 내가 Адам 뭘 же 잘못한 게 Я же 아니잖아요. ничего плохого не сделал. Это Адам виноват, что я родился грешником. Так ведь? 근데 내가 책임져야 될 건 뭐예요? А за что я должен нести тогда ответственность? 죄를 다스릴지니라. Вот же сказано, но ты господствуй над ним. 이거 끄집어내서 쓴 건 내 Да. 거예요. То есть, когда я вот это вынимаю, вот это влечение, да, использую, это уже я виноват 그래서 буду. 범죄에 대한 책임이 반드시 뒤따르는 Поэтому 거예요. непременно идет ответственность за совершение беззаконий. 자, 그래서 согрешений. 사람은요, Итак, человек 밖으로 드러난 행동만을 가지고 판단을 합니다. иногда судит, да, именно потому, что он уже сделал, да, согрешил, вынул 근데 вне, 하나님은 창조주이시기 때문에 то поскольку Бог творец, 우리의 행동뿐만 아니라 마음에 품은 생각조차도 판단하셔요. Он будет судить не только уже наши сами дела, да, но и то, что у нас есть сердце, что за что мы держимся в душе. 생각에 대한 책임은 누구에게 А 있습니까? вот за мысли кто отвечает? Кто несет ответственность за мысли? 죄 짓고자 하는 마음, 생각이 올라와서 생각이 있어요. Вот у тебя есть желание, мысль появилась, да, хочется согрешить. 누구 책임이에요? Кто за это отвечает? 생각은 누구 겁니까? Вот мысли кому принадлежат? 내 거잖아요. Да, человеку, мне. 그러니까 마음에서 일어나는 생각도 내 거고 밖으로 나온 행동도 내 거예요. Поэтому и мысли от души, которые исходят, это мои, значит, и поступки вне, это тоже мои. 세상에서는 행동만 책임지면 돼요. А в миру только нужно отвечать за уже поступки и 근데 все. 하나님 앞에서는요, Правда, перед Богом 내 생각에 대해서도 책임을 져야 я 되는 должен 거예요. нести ответственность и за свои мысли. 이것이 거룩하신 하나님이에요. 거룩하신 Вот такой у 하나님. нас святой Бог. 이것이 그 하나님이 거룩하시다는 말의 의미예요. Вот что означает как раз, что Бог святой. 우리는 결단코 하나님 앞에서 거룩하지 않다 그 말이거든요. А мы перед Богом никогда не можем быть святыми. 자, 에레미야 성경 Книга Иеремии, 17장입니다. 17 глава. Иеремия, 17 глава. 에레미야 성경 17장 17 глава Иеремии, 9절에서 10절입니다. 9-10 стихи, страница 754. Давайте читать. «Лукаво сердце человеческое более всего и крайне испорчено. Кто узнает его? Я, Господь, проникаю в сердце и испытывает внутренности, чтобы воздать каждому по пути его и по плодам дел его». 자, 만물보다 거짓되고 심히 부패한 것이 사람의 То 마음이지만 есть более всего лукаво сердце человеческое и крайне испорчено. 누가 이것을 알겠느냐? 사람들은 잘 모른다 그 Кто 말이에요. узнает его, это говорит о том, что люди-то как раз сильно не распознают это, не видят. 만물보다 거짓되고 부패한 이 마음은 누구 거예요? А вот это лукавое сердце, которое более всего и крайне испорчено, оно кому принадлежит? Чье оно, это сердце? 누구의 마음이에요? Чье сердце это? 나예요, 나. Мое сердце, 내 да. 마음이 만물보다 거짓되고 심히 То 부패했다. есть это означает, что мое сердце стало лукавым и крайне испорченным. 사람들은 이런 생각을 안 하고 살아요. А люди живут, не думая об этом. 오늘 이 자리에 나오기 전에 집에서 거울 보고 나오셨지요? Вот перед тем, как сюда приехать, да, вы, наверное, смотрели зеркало. Так? 집 밖으로 나온 이유는 Вот почему вы выходите из дома? 거울 앞에 섰더니 Потому что вы до этого встали перед 이 зеркалом. 정도면 됐다. И думаешь, 이 ну, 정도면 괜찮아. вроде нормально, хорошо выгляжу. 그래서 나온 И 거예요. спокойно выходим. 자, 사람은 외모를 보는 То 거예요. есть человек смотрит на внешний вид, да? 하나님은 А Бог смотрит. 외모뿐만 아니라 не только- 중심을 본다. 성경에 이렇게 돼 Библия 있습니다. говорит, что 중심. смотрит не только на внешнюю сторону, но и на сердце 왜? смотрит человека. 외모는 드러난 현상에 불과한 Потому что 것이고 внешнее является только уже внешним проявлением чего-то изнутри. 근본적인 것은 А 마음이거든요. основное это внутреннее, это внутри сердца. Вот. 그래서 여기 보면은 И поэтому здесь читаем, 사람의 마음은 심히 거짓되고 부패했다. что лукаво сердце человеческое более всего и крайне испорчено. 평소에는 아무렇지도 않아요. То есть обычные дни вроде бы ничего не 그런데 проявляется. 몹시 불리한 상황에 몰리고 Но 책임을 져야 когда ты 된다면 вдруг окажешься абсолютно невыгодной ситуации, должен сейчас отвечать, 내 머리보다 더 빠른 게 내 혀거든요. тогда мой язык быстрее действует, чем голова моя, да, 내가 안 соображает. 했다고 얘기합니다. Сразу говорит, нет, это не я. 내가 Да? 몰랐다고 Или 얘기합니다. тоже говорим, нет, я не знал.
거짓말을 더 먼저 То есть 해버려요. сначала ложь идет вперед, да? 그런 것들이 우리가 부패했다는 것의 증거예요. 증거. Это доказательство того, что насколько сердце человека стало крайне испорченным. 아주 어린 아이일지라도 Даже самый такой маленький ребенок, 엄마한테 야단 맞을 것 он 같으면 чувствует, что мама ее поругает сейчас, да, 네가 했지, накажет. 그러면 뭐라 И мама 그래요? скажет, это ж ты сделал? Что он скажет, ребенок? 고개 흔듭니다. Не сразу начинает качать головой. 똑같아요. Вот то же самое. 만물보다 심히 부패한 마음이 있기 때문에 그런 현상이 나오는 Почему это 거예요. проявляется? Поскольку лукавое сердце человеческое более всего. 그런데 하나님은 Но Бог 여기 보면 심장도 살피고 폐부도 시험하고 испытывает, проникает в сердце, испытывает внутренности. 우리 마음을 구석구석 다 То есть 살펴보신다고 он 말이에요. рассматривает каждый уголок, да, нашего сердца. 한 군데 한 군데 다 살펴봐요. Каждый уголок он рассматривает, наблюдает. 그리고 또 어떻게 하셔요? А еще что он делает? 밖으로 나온 우리 행위도 하나씩 다 Также 살펴보는 거예요. внимательно наблюдает за нашими делами, которые проявляются внешне. 그리고 마지막 때에 그에 대한 심판을 정확하게 하시는 Потом, в 겁니다. конце концов, он воздает каждому, да, будет суд. 이런 하나님 앞에서 И вот перед таким Богом 내가 죄인이 아니다라고 말할 수 있는 사람이 누가 있겠느냐 그 найдете 말이에요. ли человек, который может сказать перед Богом, что он не является грешником? 사람의 마음 속에는 이런 것들이 있어요. Вот в человеческом сердце внутри есть следующее. 마가복음 От Марка, 7장에 보면은 7 глава. 마가복음 7장 21절에서 С 23절입니다. 21 по 23 стихи. От Марка, 7 глава, с 21 по 23. Страница 46. Давайте читать. «Ибо изнутри, из сердца человеческого исходят злые помыслы, прелюбодеяние, любодеяние, убийство, кражи, лихоимство, злоба, коварство, непотребство, завистливое око, богохульство, гордость, безумство. Все это зло изнутрь исходит и оскверняет человека». 사람들의 마음 속에서는 악한 생각뿐입니다. 악한 생각. То есть только злые помыслы исходят изнутри 마음에서 악한 생각이 человека. 올라와요. То есть изнутри вот эти злые помыслы исходят. 그리고 그 악한 것들이 무엇인가 쭉 얘기를 И тут 했습니다. причисляется, что же относится к злым помыслам. 이 모든 것이 다 속에서 나와서 사람을 더럽게 하느니라. И все это зло изнутри исходит и оскверняет человека. 자, 이것은 우리 마음에 있는 죄예요. То есть вот эти грехи есть внутри нас, да, в сердце нашем. 내게 없는 것이 있습니까? Если что-то из перечисленного, то, что чего нет у меня, 음란한 생각, помыслы, прелюбодеяние, 음란한 상상, это любодеяние, помыслы, вот эти вот. 이런 게 다 사람은 마음에 То 있습니다. есть у каждого человека есть такие помыслы. 성적인 습관이에요, 이런 것들이. И это формирует потом вот это половые привычки 자, 그 다음에 뭐, сексуальные. 원수는 죽이고 싶잖아요. 죽이고 그러죠. 싶도록 밉잖아요. Мы ненавидим врагов, хочется убить их. 그래서 화를 낸다거나, И когда человек гневается, 고집 злится, 부리는 것이 있다거나, упрямится, 사람들에게 퉁명스럽게 군다거나, очень грубо относится к людям, 신경질을 잘 낸다거나, часто нервничает так. 마음에 화가 있기 때문에 그런 거예요. 마음에 Почему? 화가 있기 Потому что 때문에. есть помыслы, да, уже. 마음에 악독한 것이 있기 때문에 그런 Потому что 거예요. есть злое в помыслах человека. 그리고 다른 사람을 보면서 И глядя на другого человека, 시기하는 마음, 질투하는 마음, 미워하는 завидуем, 마음 있잖아요. ревнуем, ненавидим, есть же такие чувства, 그리고 да? 다른 사람을 나보다 더 아래로 여기는 마음, 교만한 마음도 Да. 있잖아요. И чувство надмения, когда мы смотрим на другого человека, что он должен быть подо мной, ниже меня. 어떤 사람은 아예 가까이 하기도 싫어요. А если такой человек близко не хочется даже подходить к нему. 사람을 경멸하는 이런 마음도 있잖아요. Вот есть такие вот чувства, когда ты пренебрегаешь, презираешь. 자기 자신에 대해서뿐만 아니라 다른 사람에 대한 태도, 마음의 태도를 생각을 해봐요. И поэтому не только нужно подумать, да, о состоянии сердца, не только по отношению к себе, особенно по отношению к другому надо подумать. 여자분들은 보통 그러더라고요. Обычно женщины такие. 나보다 더 예쁘다라고 판단이 들면 Если идет суждение, дается кому-то оценка, что так, красивее, чем я, 그러면 어떻든가요? как мы реагируем? 와, 예쁘다고 칭찬합니까? 입으로? Вот тут же, да, устами вслух говорим, да, правильно, она красивая, 마음으로는요? а в душе у нас 시기해요. ревнуем, завидуем 질투해요. и завидуем. 미운 마음도 올라와요. Даже ненавидим порой. 나에게 아무런 피해도 끼치지 않았어요. Хотя тот человек ничего не навредил мне абсолютно. 그렇지 않습니까? Разве не так бывает?
그런 경험들이 없으시겠죠. Ну, я надеюсь, у вас не было такого опыта. 없으시죠? Нет, да, такого? Вы такого не испытывали? 자, 이게 사람이에요. Ну, вот такой человек. 우리 안에는요, 탐욕이 가득해요, И 탐욕. сколько вот алчности, жадности внутри 다른 человека. 사람보다 더 Да? 많이 가져야 Нам 돼요. хочется иметь больше, чем у другого человека. 돈도 더 많아야 Чтобы 되고, больше денег было. 자동차도 더 좋은 И 것이어야 машина была 되고, лучше. 집도 더 좋은 И 집이어야 квартира должна быть 되고, 더 큰 лучше. 집이어야 Еще 되고, больше дом должен 한이 быть. 없어요, То есть 욕심이. нет предела нашей жадности. 그냥 만족함이라는 게 없는 거예요. Вот нет этого чувства удовлетворения, да, насчет 대해서만큼은. материальных вещей. 그러니까 많이 가질수록 갈증이 훨씬 더 И 커지는 поэтому 거예요. чем больше ты будешь иметь, так и жажда, она еще больше возрастает. 그러니까 이 물을 먹는 자마다 다시 목마르려니와 그랬거든요. И пьющий воду сию возжаждет опять, Иисус говорил. 작은 방 하나만 있으면 좋겠다 그랬는데 Думал, ну была бы вот маленькая комната достаточно. 방 하나 가지니까 И 어때요? когда ты уже заимел однокомнатную квартиру, 만족하고 да, 행복하던가요? ты уже довольствуешься этим, вполне счастлив. 그만큼 갈증이 생겨요. И настолько же хочется еще, ты жаждешь еще столько 이제 же. 방 2개 갖는 것이 이제 Теперь же 목적이 방 2개. Цель у тебя иметь двухкомнатную квартиру. 방 2개 가지니까 이제 행복하고 Да. И когда 만족하시던가요? имеешь двушку, да, ты уже доволен, ты счастлив. 갈증이 더 커져요. Нет, еще что-то хочется 방 больше. 3개 가져야 Уже 돼요. трешку хочется иметь. 방 3개 가지니까 И когда 만족하시던가요? трехкомнатная 행복하던가요? квартира у тебя, ты доволен, ты счастлив 다 наконец. 차가 있어야 돼요, 이제 다 Нет, теперь 차가. нужно еще дачу иметь. 그렇지 않아요? Разве не так? 아, 근데 다차 가지니까 Да, и 행복하던가요? когда дачу наконец-то купил, ты счастлив, все. 옆집 다차 보니까 Когда смотришь на соседнюю дачу, 3층이나 되네요, вот 3층. там трехэтажный дом 땅도 возвели, 이렇게 넓고. и огромный участок там. 내 거 보니까 А смотришь на свой, 나는 на свою. 겨우 2층이네요. Еле-еле двухэтажную дачу возвел. 어때요, 이제? Ну и как теперь? 나는 4층짜리 줘야 А я должен 돼, 4층짜리. четырехэтажную возвести дачу. 갈증이 점점 То есть 커져가는 вот 거예요, эта 많이 жажда все 가질수록. возрастает. 만족할 줄 Да? 몰라요. Чем больше имеешь, ты не можешь быть довольным. 근데 사실 가만히 생각해 Но 보면 если фактически внимательно посмотреть, 세상의 자원이라는 거는 제한이 돼 있잖아요. вот всякие ресурсы в этом мире, они имеют предел. 내가 많이 가지면 Чем больше я буду иметь, 누구인가는 적게 가질 수밖에 없어요. значит, кому-то меньше достанется. 근데 다른 사람에 대한 배려가 전혀 Но у 없죠. нас абсолютно, мы не заботимся о других людях. 물론 다른 사람들 때문에 우리가 적게 가집시다. 제가 그 말 하는 건 Ну, 아니에요. конечно, я не призываю ради других людей, давайте будем иметь меньше. 그만큼 우리 안에 Просто 탐욕이 가득한 настолько у 거예요. человека, 그리고 столько алчности. 이것은 우리 생활 속에서 어떤 형태로든지 나타납니다. И вот это вот как раз в любом виде в нашей жизни проявляется. 학생들 연필 담는 가방 있잖아요. Вот если пенал, да, допустим, у школьников, 이렇게 열어보세요. вот откройте этот пенал, 얼마나 많은 것들이 들어있는지 몰라요. сколько всего там все помещено. 그게 다 필요한지 Я 모르겠어요. не знаю, вообще все это они используют вообще. 색깔별로 По цветам, 뭐 там, 온갖 도구들 다 들어있어. пластики, там все, чего только нет, всякие приборчики. 옆에 친구 보니까 필통이 이렇게 큰 거예요. А смотришь на своего одноклассника, а у него такой больше почему-то пенал. 엄마 졸라가지고 И ты приступаешь к маме. 나도 큰 거 하나 Говоришь, 샀어. мама, купи мне так же 근데 비어 побольше 있으니까 이거 채워야 пенал. 되잖아요. А 또 поскольку ты купил пустой пенал, да надо заполнить еще. 작은 일상 속에서부터 우리의 마음 속에 있는 탐욕들은 그대로 드러납니다. И поэтому 행위로. вот эта вот алчность, которая сидит в нашем сердце, да, она даже маленькая в обыденной жизни, она вот как есть 그래서 проявляется. 우리의 마음 안과 밖의 행위가 심판의 대상이 И 되는데 поэтому все наши поступки, что изнутри, что вне, да, они являются объектом суда Божьего. 내가 항상 옳게 생각하는 게 아니에요. Я не всегда ведь правильно рассуждаю, думаю. 사람에 대해서 먼저 잘못된 견해를 갖고 있어요. 선입견. Вот, во-первых, у человека есть всегда предубеждение, да, предвзятое мнение насчет человека. 그리고 우리가 생활 중에 잘못하는 И 것이 то, что мы неправильно что делаем, живя в этой жизни, 사람에 대한 편견을 가지고 вот 있어요. имеем вот это стереотипное предвзятое мнение насчет человека. 어떤 사람이 도둑질을 했어요. Вот один человек украл. 한 번. Однажды это было. 근데 그 사실을 И 알았어요. вот ты узнал об этом факте. 이제부터 그 사람은 어떤 И 사람이에요? отныне теперь этот человек в твоих глазах какой? 항상 도둑질한 사람으로 Этот 취급을 해요. человек, то есть ты относишься к нему как к постоянному вору. 비록 Да? 정직하게 살고 있는데도 Хотя он уже живет честной жизнью. 정직하게 살고 있는데 이런 Да? 사람이야 하고 낙인 찍어버리는 거 И все, как 있잖아요. бы печать ставим, он такой человек, и все. 그 편견입니다. Да, это 편견. говорим о стереотипе. 사람들이 그것이 잘못된 거라고
생각하지 않고 А 말합니다. люди не думают, да, что это неправильное его мышление, да еще вслух говорят, 아무개 이런 사람이야. что вот такой человек, он такой. 그러니까 그 아무개는 항상 그런 То 사람이에요. есть вот тот человек, он всегда в его глазах будет 5년 таким. 지나도 그런 사람이고 10년 지나도 그런 Через 사람이고 5, через 10 лет, 20년 지나도 그런 даже 사람이고 через 20 лет остается таким человеком. 맞아요. Это правильно так рассуждать? 한때 그런 사람이었지만 Ну, однажды он, да, совершил такое. 20년 뒤에도 그런 사람이겠습니까? Неужели он таким же должен оставаться через 20 лет? 이미 다른 Он 사람이에요. уже другой человек. 그러니까 잘못된 생각으로 다른 사람들을 늘 판단하기 마련이다 그 И 말이에요. поэтому тебе ничего не остается из-за твоего неправильного образа мышления, да, без конца судить других людей. 자, 그래서 죄의 깊이는요. А вообще, если взять глубину греха, 우리가 생각하는 것보다 훨씬 더 깊습니다. вот она намного глубже бывает, чем мы представляем. 역사적으로도 깊고 Если с точки зрения истории тоже это, можно говорить о глубине. 우리 마음도 살펴보면 깊은 곳에 자리 잡고 있는 거예요. Если посмотреть на наше сердце изнутри, да, там очень глубоко это сидит. 자, 그래서 Поэтому 나는 성경을 비추어 보면 나는 내가 생각하는 그렇게 괜찮은 사람은 아니에요. И поэтому в свете Библии я теперь понимаю, что я не такой человек, как я думал о себе, не такой хороший. 그런데 하나님의 눈으로 봤을 때는 А 어떻겠어요? вот в глазах Бога, вот какой я. 내가 생각하는 것보다는 훨씬 더 Конечно, тут намного серьезнее, чем я представлял. 훨씬 더 큰 죄인이에요, Я 사실은. огромный грешник перед Богом. 그래서 죄의 값이 있습니다. И поэтому есть плата, возмездие за 죄의 грех. 값은 사망이에요, Но 사망. возмездие за грех – это смерть. 어떤 사소한 죄도 반드시 죽음으로 갚습니다. То есть за малейший грех мы должны отплатить смертью. 그래서 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 Поэтому 것이요. однажды положен человеку умереть, 그 후에는 심판이 있다고 하나님이 а потом 정하셨어요. суд. Бог так определил. 사람은 죽으면 끝나는 것이 아니고 И смертью у человека не заканчивается. 하나님 심판대 앞에 서게 되는 Он должен 겁니다. стать перед судом Божьим. 근데 이건 보이는 게 아니에요. Но это невидимое. 사람들이 눈에 보이지 않기 때문에 안 믿거든요. Люди не верят в это, поскольку это невидимое им, для 여러분 них. 호흡을 하기 때문에 살고 있는데 Ведь мы же на самом деле живем от того, что дышим. Так? 산소가 있습니까? А вот кислород есть? 눈에 안 보이는데도 있다고 믿으세요? Вы верите, да? Хотя его не видно, что он есть. 눈에 안 보이는 것들이 얼마나 많은데요. Насколько много именно невидимого. 왜 눈에 안 보이는 것들을 많이 만들어 Вот 두셨을까요? почему Бог, да, вот сотворил много чего невидимого? Для чего? 보이지 않는 하나님의 심판도 있기 때문에 그런 거예요. 보이지 않는 영원한 세상도 있는 거예요. Потому что, чтобы человек знал, что есть невидимый вот это суд Божий, есть невидимый мир вечный. 우리가 정신, 마음 이렇게 Вот мы 얘기하잖아요. говорим о разуме, там, о сознании, о душе. 자기 마음을 본 사람이 있습니까? А есть человек, который заглянул в свою душу? 자기 마음 본 사람 있어요, Есть 혹시? человек, который мог заглянуть в свою душу? 자기 마음이 어떤지는 알아도 자기 마음을 본 사람은 없어요. Человек представляет, да, что из себя представляет извините, его душа, но в то же время он никогда не видел. 우리가 Заглянул. 영혼이 있다고 믿어요. Мы верим, что есть дух 영혼 человека. 보셨습니까? Вы видели это? Видели дух, там, душу? 의사가 아무리 몸을 가르고 수술을 해봐도 Как бы врач не оперировал 마음도 тело, 생각도 영혼도 못 찾아요. но не сможет он найти, да, ни душу нашу, ни мысли, ни дух. 물질 세계가 보이는 것과 보이지 않는 것이 있다면 Что есть видимый материальный мир и есть невидимый мир, 영적인 세계도 존재하는 것이 значит, 틀림없어요. точно существует духовный мир. 우리가 눈을 감고 Вот представим закроем наши глаза. 내가 가장 가고 싶은 곳을 한번 상상을 해보세요. Давайте сейчас вот вообразим, вот какое же место, куда бы я хотел сейчас больше всего попасть. 가본 적은 없는데, Хотя вот ни разу не был там, 본 적은 없는데 даже не видел. 그곳은 있습니까 Но 없습니까? это место существует или нет этого места? 있어요. Есть оно. 눈만 감아도 Даже если глаза прикрыть, 우리가 온 세상을 다 상상해낼 수 мы 있어요. можем представить уже весь мир, да? 거기에 있는 나도 발견할 수 И 있어요. обнаруживая себя, находящегося там. 근데 물질적으로, 물리적으로 내 눈앞에 펼쳐지진 Но, 않았어요. правда, материально, вот как бы, да, в духовном виде, но сейчас передо мной и нет этого. 보이지 않는 것들 투성입니다. 그 속에서 우리가 То есть 살아가고 있어요, 사실은. намного больше невидимого, и среди этого мы живем, 그래서 фактически. 사람은 죽으면 하나님 심판대 앞에 선다고
계시해 주신 겁니다. И 계시. поэтому Бог открывает нам, да, что когда человек умирает, предстанет перед судом Бога. 사람들이 보이는 것을 중심으로 생각을 하기 때문에 Но поскольку человек всегда живет, да, концентрируясь только на видимом, 하나님이 우리의 이해를 도우시는 и 거예요. вот Бог тем самым помогает нашему 그래서 우리 пониманию. 편에서는 다른 방법은 없어요. То есть с нашей стороны другого способа нет. 너희는 귀를 기울이고 내게 나와 들으라. Преклоните уши ваши, да, придите ко мне и слушайте. 그리하면 너희 영혼이 살리라. И душа будет ваша жива. 우리 영혼이 살아나는 방법은 딱 하나예요. То есть один только способ, чтобы душа стала живой. 하나님과 관계를 회복하기 위해서는 Значит, для восстановления взаимоотношений с Богом 하나님의 말씀을 듣는 길밖에 없는 겁니다. есть единственный путь только слушать слова 그래서 Божьи. 우리가 힘들더라도 성경을 찾아서 확인하고 또 찾아서 읽어보고 하는 И 거예요. поэтому, хоть нам нелегко, но мы находим местописание и читаем. 인간이 어떠한 죄인인가를 아는 것도 하나님의 계시된 말씀으로 알게 되는 Даже 겁니다. через явленное Слово Божие, да, мы узнаем, какой человек грешник. 사람의 타락과 부패는 크게요, 두 가지예요. Вот если взять человеческое бесчестие, вот это падение, да, там можно разделить на две большие части. 우상 숭배입니다. 첫 Это, 번째는. во-первых, это то, что человек идолопоклонством занимается. 또 하나는 하나님을 마음에 두기 싫어하는 걸로 나타나요. И это проявляется, во-вторых, тем, что человек не хочет поместить в сердце своем 자, Бога. 로마서 1장 보시면 К римлянам, глава 1. 로마서 1장입니다. К римлянам, глава 1, страница 188. 1장 18절 읽어보죠. И давайте 18 стих прочитаем. «Ибо открывается гнев Божий с неба на всякое нечестие и неправду человеков, подавляющих истину неправдою». 자, 사도 바울은 먼저 편지에서 먼저 Павел в начало письме своем 하나님의 진노가 하늘로부터 조차 나타난다. говорит, что открывается гнев Божий с неба. 즉 하나님의 심판이 있다는 사실을 То есть, 밝힙니다. смотрите, он говорит о том факте, что есть суд Божий. 누구에게 하나님의 심판이 То 나타납니까? есть, на ком открывается этот суд Божий? 모든 경건치 않은 것에 대해서 Открывается гнев на всякое нечестие. 영적인 죄입니다. То есть, 이게. это относится к духовному греху. 그 다음에 두 번째로 불의에 대해서 Затем второе, на неправду человека. 도덕적인 죄예요. Это уже морально-нравственные грехи. 그러니까 올바로 하나님을 섬기지 않는 것은 무조건 심판의 И 대상입니다. поэтому, когда человек неправильно, да, служит Богу, это, естественно, становится объектом для суда или предметом суда. 하나님을 믿는데 Вот человек верует в Бога, 하나님 뜻대로 믿지 않는 거 но когда не по воле Божией верует, 이건 경건치 않은 거예요. это относится к нечестию. 다른 신을 섬기는 거, 우상을 섬기는 거 Либо 경건치 когда 않는 거예요. служит другим богам, да, то есть идолу, это тоже относится к нечестию. 재물을 섬기는 거, 돈을 섬기는 И 거 да, 경건치 поклоняется 않은 거예요. материальным чему-то, деньгам, тоже относится к нечестию. 수단을 목적으로 삼고 있기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что средство является целью, для него он так живет. 그래서 영적인 죄가 있는 거예요. И так есть духовный грех. 이건 도덕적인 죄보다 훨씬 더 심각한 Конечно, 겁니다. он намного серьезнее, чем морально-нравственный грех. 자, 영적으로 잘못되었기 때문에 От того, что там произошел сбой в духовном плане, 그 결과로 도덕적인 Да. 잘못이 и в 뒤따라오는 거예요. результате за этим следует морально-нравственный грех. 자, 여기 보시면 21절부터 21 стиха 23절 по 읽어봅시다. 23 читаю, с 21 по 23. «Но как они, познав Бога, не прославили Его как Бога и не возблагодарили, но осуетились в умствованиях своих, и омрачилось несмысленное их сердце, называя себя мудрыми, обезумели, и славу нетленного Бога изменили в образ, подобный тленному человеку, и птицам, и четвероногим, и пресмыкающимся». 먼저 질문 하나 드려볼게요. Хочу задать вам вопрос сначала. 사람은 하나님이 있다는 것을 알 수 있습니까? 모릅니까? Вот человек может знать, что Бог есть, или не может знать? 교회를 다니지 않더라도 Даже если человек не будет ходить в церковь, да, 성경을 몰라도 не знает Библию, 사람은 человек 하나님이 있다는 것을 알 수 있습니다. может знать, что Бог есть. 우리의
아담의 범죄로 우리의 영혼이 죽었지만 Вот из-за согрешения Адама дух оказался мертвым. 하나님을 알 수 있는 기능은 남아 있어요. Но вот эта функция, да, узнать о Боге, она ведь осталась. 사람이 하나님을 도무지 알 수 없다 그러면 성경과 다른 말이 되는 И когда 겁니다. будем говорить, что человек никак не может узнать о Боге, да, это тогда будет отличаться от библейского 왜냐하면 понимания. 여기 19절, 20절에 그렇게 나와 있어요. Почему? Потому что в 19-20 стихах тут написано. 사람에게는 하나님을 알 만한 것이 속에 있다고 지금 그렇게 돼 Здесь 있잖아요. говорится, что у Бога, у человека внутри есть то, через что он может узнать о Боге. 그리고 우주 만물 И 속에는 также вот во Вселенной, во всем, что есть здесь. 하나님이 만들어 두신 것 속에는 하나님의 신성과 능력이 담겨져 있다고 하잖아요. Сказано, что вот в сотворенном Боге, да, есть, в сотворении Бога есть и божественность Божия, и сила Божия там 그래서 есть. 하나님을 알 수 있다고 얘기를 합니다. 타락했지만. Поэтому, хоть и человек пал, но человек может узнать о Боге, сказано. 자, 그래서 여기 21절에 하나님을 아는데 Поэтому в 21 стихе, ну как они, познав 뭐가 문제가 Бога, 되는 거예요? проблема в чем будет потом? 하나님을 영화롭게도 아니하고 감사치도 아니하고 Не прославили Его как Бога и не возблагодарили. 하나님이 있다는 것을 아는데 Они познали, 자기 что Бог 뜻대로 есть, 산다 그 말이에요. 자기 но живут 뜻대로. по своей воле, как хотят. 그래서 감사하지도 않아요. Поэтому и не благодарят. 그러니까 그 생각이 허망해지고 마음이 어두워지는 거예요. Поэтому осуетились умствований своих и омрачилось их сердце. 그러니까 생각이 허망하고 마음이 어두워졌으니까 То есть, когда умствования становятся суетными, 스스로는 지혜가 있다고 생각을 하는데 да, 사람은 и омрачается сердце, и поэтому человек думает, что сам думает, что он такой мудрый. 하는 짓을 보면 어리석기 짝이 А 없어요. когда посмотришь на его дела, да там одна глупость. 특히 하나님과 관련되어서 Особенно, что в отношении с Богом. 여기 보시면은 А вот здесь смотрите. 썩어지지 아니하는 하나님의 영광, 영원한 하나님의 영광을 И славу нетленного Бога, то есть славу вечного Бога, 썩어질 것들과 바꿨다 그랬죠. они поменяли на тленное. 썩어질 사람을 숭배한다 그래서 То есть 썩어질 사람. поклоняются тленному человеку. 어떤 유명한 사람을 따라가고 섬기고 То есть следуют за каким-то знаменитым человеком, поклоняются ему, 혹은 짐승을 섬기고 либо даже поклоняются животным. 성경에도 В 나타나잖아요. Библии так написано. 애굽 사람들은 온갖 신을 다 섬겼어요. То есть египтяне всяким богам служили. 송아지도 섬겼고 И тельцам там, 파리도 섬겼고 이 무함, 개구리도 섬겼고 이 жаба, 이도 섬겼고 и даже песен мухам там. 그러니까 애굽에 10가지 재앙을 내릴 때에 То есть когда было 10 казней в Египте, да? 파리 재앙, 개구리 재앙, 이 재앙이 왜 Вот почему 내려왔겠어요? были такие казни в виде вот этих вот песьих мух, там, мух, потом 이것이 жаб 애굽 там. 사람들이 섬기던 우상이었던 겁니다. Потому что они как раз и были вот этими идолами, которым служили египтяне. 거짓된 경건에 대해서 심판을 한 То есть 거예요. будет суд Божий над лукавым вот этим нечестием. 그리고 심지어는 버러지 형상의 우상으로 바꾸어 버린 거예요. И более того, они заменили истину Божию ложей, поклонялись вот этой твари. 하나님을 아는데 Вот познали Бога, 하나님을 높이지 않으면 но когда не возвышают Его, 그 하나님 자리에 우상이 на 들어서게 돼 место 있어요. Бога, конечно, станет идол. 그래서 눈에 보이는 어떤 형상들을 섬기는 И будут 겁니다. служить видимым каким-то вот явлением. 우리 시대에는 우상 숭배가 눈에 보이는 것들을 섬기는 게 아닙니다. Но в наше время, да, больше служат не видимым идолам. 그런 형상, 그런 흔적들이 남아 있기는 하지만 Правда, такие следы еще остались. 이미 돈이 우상이 돼 있어요. Но уже деньги стали идолом. 우리 시대를 황금 만능주의라고 То 하잖아요. есть говорят, что в наш век это когда золото правит всем, говорят. Да? 돈이 우상이에요. То есть деньги это 돈이 하나님 идолы. 자리에 앉아 있는 Эти 거예요. деньги заменили место Божие. 그래서 그 돈을 그냥 부여잡기 위해서 얼마나 다들 땀을 흘립니까? И 피를 сколько людей 흘립니까? проливает и кровь, и пот, чтобы заиметь эти деньги, завоевать. 수단으로서만 사용하면 되는 거예요. Главное, чтобы как средство, да, проживания использовать нужно деньги. 왜 사람들이 А чего же люди? 직업을 택하는 것을 보면은요. Когда посмотришь, как люди выбирают профессию, 그 직업이 다른 사람을 유익하게 하기 때문에 이 세상에 유익하기 때문에 이런 것보다는요. чем думать о том, что эта профессия принесет пользу людям, этому миру, обществу, 돈을 많이 벌 수 있기 때문에 а там как раз можно большие деньги 요즘 заработать. 젊은 세대들은요. 이렇게 바뀌었어요, Молодое 생각이. поколение, мышление у них вот так поменялось.
불과 얼마 전에 사람들은 그렇게 생각 안 Хотя еще 하거든요. буквально недавно люди так не думали. 내가 이 일을 통해서 다른 사람에게 유익이 되고 사회를 건강하게 만드는데 도움이 되겠다. А вот я выбираю эту профессию, потому что будет полезно для других людей, я могу оздоровить общество. 이런 도덕적인 가치를 따라서 자기의 미래를 То 계획합니다. есть по моральным ценностям они планируют свое будущее. 근데 요즘 Но, 세대들은요. правда, нынешнее поколение, 미안합니다. 모두가 그렇다는 얘기는 я 아니고 прошу прощения, это же не все же такие. 큰 흐름이 그렇다는 얘기. Он 큰 говорит, что 흐름이. большое течение такое сейчас. Основное 돈 벌기 течение, 위해서 돈 벌기 위해서. чтобы подзаработать больше. 오늘날 뭐 K-팝 같은 거 Вот 있잖아요. на сегодняшний день, да, вот кей-попы есть. 왜 젊은 사람들이 어려서부터 Корея. 아이돌 되고 싶어 Вот 할까요? почему молодежь стремится вот походить на идолов там, быть идолами этими. 그 배경에 뭐가 А 있어요? вот за этим что стоит? 돈이 있어요. Деньги там, заработать можно. 돈 때문에 그래요. Вот из-за денег они мечтают об 근본적인 этом. 원인은 Основная 그겁니다. 다른 거 причина же 아니에요. там, другой причины нет. 그리고 И 사람들에게 좋게 여겨지는 거, 명예, то, что люди будут к тебе хорошо относиться, то есть думать о своем престиже, 이런 것들 때문에, 이런 авторитете. 것들 Вот все 때문에. из-за этого они хотят. 그러니까 Поэтому 이런 것들이 사람을 그러니까 우상 하나님 대신에 우상의 마음에 자리를 잡으면 어두워지고 미련해지는 вот 거예요. поэтому сердце становится вот омрачается, да, становится неразумным, когда вот вместо Бога ставит идолов. 무서운 거는요. И что страшное, 그러면 하나님이 내버려 두셔요. тогда Бог предает их, то есть оставляет 하나님이 их. 기회를 Да? 주시지만 Бог-то дает шансы, возможности. 끝까지 돌이키지 않으면 내버려 Но 두십니다. когда человек до конца не раскаивается, да, то Бог уже оставляет их в покое. 애굽의 바로가요. Вот фараон египетский, 이스라엘을 내보내라고 했을 때 когда нужно было отпустить израильский народ, 고집을 부리고 안 내보낸 거예요. вот до конца он упрямился, не хотел отпустить, да? 계속해서 고집 부리는 겁니다. Постоянно он упрямился, ожесточал 충분한 기회를 свое 줬는데도 сердце, хотя столько шансов ему 자, было дано покаяться. 기한이 지났습니다. И вот проходит срок. Всё. 하나님이 결국은 И в итоге Бог 바로를 강팍하게 하셔버렸어요. ожесточил этого фараона. 그게 무슨 말이에요? Это о чем говорит? 다시는 돌이킬 기회를 안 Все, 줬다 그 больше не будет 말이에요. дано шанса покаяться. 하나님이 바로를 강팍하게 하려고 미리 정한 것이 아니고 Это не то, что Бог заранее, да, определил, что он ожесточит сердце фараона, 끊임없이 а 불순종하니까 поскольку все время вот проявлял непослушание, 스스로 불순종했어요. сам он проявлял этот фараон непослушание, 그래서 하나님이 더 이상 기회를 안 준 все, 겁니다. больше перестал Бог давать ему шанс. 그래서 바로 마음을 강팍하게 했다 이렇게 돼 И 있어요. написано к 로마서 9장에 римлянам, что 보면 Бог ожесточил сердце фараона к 처음부터 римлянам. 그렇게 정해둔 것이 С 아닙니다. самого начала Бог так не запланировал. 그래서 우리한테도 마찬가지예요. Поэтому по отношению к нам то же самое. 말씀을 들을 수 있는 기회가 지금도 있지만 Вот до сих пор есть еще шанс послушать Слово, 가장 불행한 것은요. но вот сам несчастье, да, сам 여러 차례 большое 말씀을 들었는데 несчастье, да, то когда человек столько раз слушал Слово, 끝까지 고집 부리고 있잖아요. но до сих пор настаивает на своем 그럼 упрямстве. 하나님의 때가 끝날 수도 있다는 걸 알아야 Но 돼요. должен узнать, что когда-то срок Божий заканчивается. 죽을 때까지 무한하게 Он не дает такой срок, чтобы он 말씀을 продлевался 들을 수 있을 거라고 착각하면 안 됩니다. без конца, да, до его смерти. Не надо там подать в иллюзии. 사람에게 하나님이 주시는 기회라는 것이 있어요. Есть срок, который 그것이 Бог 얼마만큼 되는지 우리는 몰라요. дает человеку. Правда, мы не знаем о продолжительности этого срока. 그러니까 말씀을 만날 때 재빨리 그 말씀을 듣고 받아들이는 것이 지혜로운 Поэтому, 것이 когда 되는 겁니다. встречается человек с словом, нужно тут же принять. Вот это будет мудро. 끝까지 의심하고 А когда до конца он сомневается в чем-то 의심하고 떠나지도 못하고 и не может отойти от этого, 그럴 바에는 차라리 진지하게 한번 연구해 볼 필요가 있지 вот 않을까요? тогда, может быть, серьезно очень как бы посмотреть, да, исследовать этот вопрос. 어떤 사람들은요 Есть такие люди, 마음이 до 강팍해가지고 того ожесточились, 성경에 오죽하면은 맷돌 아래짝 같다고 그랬을까요? и даже говорят, что вот эта Библия, это похоже на вот жернова, вот нижняя часть жернова. 얼마나 마음이 Да. 단단하면은 하나님이 그렇게 Настолько 말씀하셨겠어요. сердце каменно такое, да, что Бог так сравнивает.
들어도 Он слышит. 그냥 무슨 좋은 노래 한 곡 들었는가 보다 이렇게 생각을 하는 Может, 거예요. вот так воспринимать, да, я услышал какое-то хорошее пение одно и все. 그냥 유행가 듣듯이 그냥 그렇게 А 말씀을 вот 들어요. вот модную песню услышал, вот так он слушает слово. 마음으로 들어야 됩니다. А 마음으로. нужно сердцем принимать, 마음으로 слушать. 받아들이고 생각해봐야 되는 거예요. Сердцем слушать, принимать и сердцем подумать. 자, 그래서 하나님이 내버려 두십니다, И 이제. поэтому Бог предает всякий, 자, оставляет. 그러면은 성적인 죄가 И 찾아와요. тогда приходит вот это половой грех, можем сказать. 그래서 한 사회가 도덕적으로 건강하는가 이거 따져보려면은요. Чтобы дать оценку, насколько это общество, да, оно здоровое, 자, 성적으로 어떤 모습을 지니고 있는지 보면 금방 нужно 알아요. посмотреть, люди как относятся к половым вопросам. 우리 러시아는 Вот Россия, если взять, 동성애를 합법화하지 않고 слава 있잖아요. богу, нет, Конституция вообще не разрешает вот однополые браки, гомосексуализм. 잘한 거예요. 지혜로운 Это 거예요. 잘한 замечательно 거예요. и 지혜로운 мудро, 거예요. очень мудро. 다른 유럽들 보세요. Посмотрите на европейские 그런 거 страны. 아무 문제 안 У них вообще 삼거든요. проблем нет в этом. 근데 여기 로마서 기록대로 보면은요. Но если посмотреть то, что написано к римлянам, 왜 그런 일이 벌어지느냐? вот почему это происходит, надо узнать. 영적으로 무너졌기 때문이에요. Потому что 영적으로 в 무너졌기 духовном 때문에. плане было 영적으로 падение. 무너지면은 Из-за духовного падения 도덕적인 타락이 오는데 тут же приходит вот это 그 중에 첫 морально-нравственное 번째가 성적인 падение. И 타락이거든요. в первую очередь занимается сексуальным 그래서 падением. 27절에 보면은 Поэтому в 27 стихе 남자들도 순리대로 여자 쓰기를 버리고 и мужчины, 서로 и 향하여 음욕이 부릴 женщины, 듯하고 мужчина на мужчинах, женщина на женщин. Там. 이거 동성애를 얘기하는 Здесь 거잖아요. говорится об однополом, 그리고 однополой любви. 영적으로 타락하면은 성적인 타락이 찾아오고 도덕적으로 끊임없이 타락해 가는 거예요. Когда идет духовное падение, тут же идет морально-нравственное падение, особенно сексуальное. 28절 읽어봅시다. 28 стих, давайте прочитаем. По 31절까지입니다. 31. «И как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму делать непотребство. Так что они исполнены всякой неправды, блуда, лукавства, корыстолюбия, злобы, исполнены зависти, убийства, распри, обмана, злонравия, злоречивые, клеветники, богоненавистники, обидчики, самохвалы, горды, изобретательны на зло, непослушны родителям, безрассудны, вероломны, нелюбовны, непримиримы, немилостивы». 28절에 보면은 28 стихе. 마음에 하나님 두기를 싫어하잖아요. Не заботились иметь Бога в разуме, то есть не 마음에 захотели. 하나님이 들어갈 자리가 없어요. Почему? Потому что нет у них места в сердце, чтобы там поместить Бога. 저희를 그 상실한 마음대로 내어버려뒀다. 즉 하나님을 잃어버렸다 그 말이거든요. А то предал их Бог превратному уму, то есть чтобы они забыли о Боге. 그래서 그러면은 합당치 못한 일이 뒤따라오는 И 거예요. тогда за этим делать то, что они будут делать непотребство. 자, 근데 이 표현을 Ну, 보면은 на это выражение обратить внимание, 불의, 추악, 탐욕, 악의가 가득한 자요. что они исполнены всякой неправды, блуда, лукавства и так далее. 시기, 살인, 분쟁, 사기 이런 것이 가득한 자요. Исполнены опять зависть, убийство, 자, распри. 어디에가 가득해요? Где они вот так исполнены? 안에. Внутри, изнутри 사람 안에 нас. 이런 것들이 Вот 가득해진다 그 изнутри 말이에요. человека будет все это исполнено, много будет. 가득 찼으니까 И поскольку все исполнено всем этим, 밖으로 넘쳐 흘러나오는 поскольку 거예요. уже все некуда, оно выходит уже 이런 наружу. 것들이 행위로 표현이 되는 거예요. И 그대로. так вот это все это как раз отражается на делах, поступках. 그래서 마음에 가득한 것을 얘기를 하고 И поэтому здесь говорится о том, насколько у нас исполнено сердце всем 그 다음에 этим. 이제 행위로 어떻게 나와요? И теперь как это проявляется в виде 제일 먼저 поступка? 입으로 나와요. Прежде всего через уста наши. 수군수군하는 자요. Когда мы там злоречивым бываем, 교회 안에 거짓된 교리가 들어와도요. вот даже когда ложное учение войдет в церковь, 입으로 먼저 나와요. прежде всего устами это будет 그래서 выражаться. 몇 사람이 수군수군하기 시작해요. И несколько человек начинают там между собой шептаться, 그러면서 점점 퍼져나가는 а потом все 거거든요. больше и больше будут разрастаться. 비방하는 자요. А клеветники, 그러니까 이거 사람들이 서로 판단하는 겁니다. 험담하는 когда 겁니다. плохо говорят о других людях, осуждают их, 그다음에 하나님의 미워하시는 자가 되는 а 거예요. Бога ненавистники, 그다음에 욕하는 자, когда 교만한 자, 자랑하는 обидчики, 자, самохвалы, горды, 자, 부모를 거역하는 자. то есть непослушны еще родителям. 여러분 부모를 어떻게 생각하세요? Ну как вы воспринимаете своих родителей? 한 사람이 하나님 신앙을 가지고 있다.
Вот один человек в семье имеет веру Бога. 그 진실함을 어떻게 알 수 있어요? И как можно узнать, что действительно это вера настоящая у него? 사람을 대하는 태도를 보면 Нужно 알아요. посмотреть, как он относится к людям. 먼저 부모를 대하는 태도를 봐야 Особенно 돼요. посмотреть, как он относится к родителям. 부모를 존경하지 못하는 것, Если он не почитает родителей, 자기 생각대로 사는 것, или когда живет, как он считает нужным, 이런 것들이 드러나게 돼요. это все равно 그 проявится. 다음에 다른 사람을 어떻게 대하느냐 드러나요. Затем даже проявится, как он относится к другим людям. 다른 사람을 내가 어떻게 대하느냐. Как я отношусь к другим людям. 보통 사람들은 Обычно люди 대화를 하다가 보면은 во время разговора, видно, 결국은 в итоге 자기가 옳다고 얘기를 해요. считают, что я прав. 그죠? Так ведь бывает. 대부분의 대화가 Да, 그래요. большинство разговоров так заканчиваются. 자기가 옳다 그래요. Считает, что он прав. 그건 다른 사람 얘기를 안 듣는다는 Это говорит о 얘기거든요. том, что он не слушает своего собеседника. 대화할 줄 모른다 그 말이에요. 대화할 줄 Это говорит о 모른다. том, что он не может вообще общаться, 왜? разговаривать. 자기 중심으로 삶이 Потому что 고정이 되어 있기 때문에 그런 у 거예요. него уже утверждена его жизнь, да? Он думает так, что он главный, его мысли 자, правильные. 부모를 거역한다. Итак, непослушны родителям. 그 다음에 무정하고 무자비하다 그랬어요. Затем безрассудный, вероломный. 다른 사람에 대해서 전혀 자비심을 갖지 못해요. То есть нет абсолютно вот этой милости, сожаления, жалости к другим людям. 다른 사람의 고통에 공감을 못해요. Он не может сочувствовать каким-то скорбям, переживаниям, страданиям других 나만 людей. 좋으면 괜찮은 거. Лишь бы мне было хорошо, и все. 이런 사회입니다. Вот такое общество. 이런 사람입니다. И такие люди. 자, 이런 현상들이 그대로 왜 나타납니까? А вот почему проявляются вот эти явления, как есть? 이것은 전부 다 현상이에요, 현상. Вот это все относится к явлениям уже. Да? 원인은 어디가 А 있어요? то причина где находится? Причина 영적인 죄에 있어요. находится в духовном грехе. 영적으로 문제가 생기면 도덕적으로 반드시 문제가 Я 생긴다. говорю, что когда в духовном плане проблемы, все это отражается тут же морально-нравственно. 한 제국이 멸망할 때에 Вот когда идет падение одной империи, 항상 나타나는 게 вот 있어요. всегда проявляется что-то. 로마 제국이 멸망할 Вот когда 때에 было падение Римской империи, 엄청난 성적 타락이 вот 있었거든요. сколько было за эти вот всяких сексуальных падений, да, 성경 помните? 속에 소돔과 고모라가 Библии. 멸망할 때도 Когда было то 마찬가지예요. же самое, что касается падения Содома и Гоморры. 롯에게 천사들이 Вот 갔는데 когда ангелы пришли к Лоту, 소돔섬 사람들이 밤중에 да, и 몰려와가지고 тут же содомляне собрались ночью перед домом Лота, 그 да, 천사들 и 끌어내라 сказали, 그러잖아요. вытащи этого человека 왜 наружу. 그랬을까요? Почему они так 우리가 делали? 저희와 Да, 관계하리라. потому что мы хотим иметь отношения с этим человеком. 동성애입니다. Да, то есть как 동성애. это однополые там отношения. 다른 지방에서 사람이 왔는데 동성애의 대상으로 생각을 하는 거예요. То есть человек пришел с другого района, да, то есть с другого округа, может быть, они считают, это есть объект нашей однополой любви. 그래 소돔성 그래서 결국 Вот таким образом 심판받았잖아요. город Содом был в итоге судим Богом. 그래서 영적인 타락이 가장 근본적인 원인이고 도덕적인 타락은 현상입니다. Значит, основная причина, значит, в духовном согрешении, а затем следует морально-нравственное. 그런데 하나님은 Но Бог, 32절 읽어봅시다. читаем 32. Они знают праведный суд Божий, что делающие такие дела достойны смерти, однако не только их делают, но и делающих одобряют. 이런 일을 행하는 자는 사형이라고 정해놨어요. Тут написано, что достойны смерти, написано, что делающие такие. 하나님 Смерть. 판단은 이미 끝났어요. То есть Божий суд Божий тут уже закончился. 사람이 죄인이다 그 말은요. Вот когда мы говорим, что человек грешник, 사람은 사형수다 그 это 말이에요. имеется в виду, что человек смертник. 그런데 사람들은 그걸 모르고 자기들이 잘 산다고 생각을 하는 А люди об 거죠. этом не знают, живут, что они замечательно, думают так. 그래서 성경은 А Библия 죄를 이렇게 말합니다. вот так говорит о грехе. 제가 글씨를 쓰면 잘 안 보인다고 그러더라고요. Вы сказали, что плоховато видно, да, когда я пишу. 사람이 태어납니다. Вот человек рождается. 그런데 뭘로 태어나요? Ну как он рождается? 죄인으로 태어나요. Кем? Грешником. 보이십니까? Видно, да, хоть пример? 죄인으로 태어나요. 죄인으로. Рождается грешником. 죄인이니까 어떻게 한다고요? И если грешник, как он поступает? 죄인이니까 당연히 Что он делает? 죄를 짓고 살아요. Естественно, будет жить греша, согрешая. 죄를 지어요. Грешит. 근데 죄의 싹은 Но возмездие за грех, 사망이라 그랬잖아요. плата – это смерть.
죄의 삭은 사망이에요. Плата за грех – смерть. 그러니까 모든 사람의 운명이 이렇게 돼 있는 Вот 거예요. такова участь всех людей. 그래서 나는 출생을 했을 때 И когда я родился, 사실은 фактически 죽음을 향해서 가고 있는 거예요. я уже шел к 자, 근데 смерти. 성경은 뭐라 그랬어요? А Библия что говорит? 고린도후서 4장 한번 찾아보세요. Давайте откроем 2 Коринфянам, глава 4. 고린도후서 4장 Страница 제일 221 끄트머리. и в самом конце 222. 예, 4장 18절입니다. 보인 것이 안 보인 것이. 예, 예. Так, ладно, читаем 18 стих. «Когда мы смотрим не на видимое, но на невидимое, ибо видимое временно, а невидимое вечно». 자, 보이는 것은 잠깐이요 그랬죠. Видимое временно, 자, сказал. 여기 태어나서부터 죽음까지는요. Значит, с рождения до смерти моей это все относится к видимому. 보이는 거예요, 보이는 Это 거. видимое, да? 이건 잠깐이에요. Это временно все. 우리 인생이 70이요, 강건하면 Дней наших 80이라도. лет 70, при большей крепости 80 лет. 근데 Но 죽음 이후에는 심판이 있다 그랬잖아요. сказано, что после смерти-то суд будет. 심판이 있다 그랬습니다. Сказано, будет 자, суд. 여기서부터는요. Тогда отсюда 안 보이는 거예요. все уже открывается невидимый мир. 자, 보이지 않는 것은 어떻다고요? А вот невидимое что? Оно 성격상 이거는 по Библии вечно. 영원하다는 거예요. Вот, сказано, что оно вечно. 자, 어느 쪽이 더 중요하겠습니까? Поэтому какая сторона для нас важнее? 보이지 않는 것은 영원하다 그랬거든요. Если невидимое вечно, 심판을 받고 어디요? после суда куда ты 이미 должен? 사망이 선포가 됐기 때문에 Поскольку уже смерть провозглашена тебе, 아시에요. ты должен идти в ад, твоя участь. 인간의 운명은 이렇게 돼 있어요. Вот такая судьба человеческая. 그래서 죽음을 향해서 가고 있는데 일단- 지옥으로 달려가고 있는 거예요. Получается, мы идем, движемся в сторону смерти, но к аду просто 이렇게 둘로 бежим. 나눠봅시다. Бежим. Вот так еще разделим. 자, 보이는 인생은 이렇게 커 보이죠. Вот такой видимый мир, видимая жизнь наша кажется такой большой. 근데 안 보이는 거는요. А вот невидимая 작아 보이죠. кажется маленькой, да? Кажется маленькой. 제가 그래서 이렇게 작게 썼어요. 이쪽으로 작은 부분으로 Вот я 썼어요. специально вот выбрал вот эту маленькую часть. То 근데 есть 사실은요. уделил, то есть маленькую. 사실은 Но фактически мы 보이지 знаем, 않는 것은 영원한. если невидимое вечно, 이게 훨씬 더 중요해요. значит, вот это, оно важнее, вот эта 근데 안 часть. 보이는 것에 취해가지고 Но когда человек упивается, да, 진짜 увлекается 중요한 것을 가볍게 여긴다 그 только 말이에요. видимым, да, и поэтому то, что самое важное, они вот это пренебрегают. 여러분 죽음을 건너가면 죽음의 문을 통과하면 여러분은 어디에 있겠습니까? Вот когда мы перейдем через порог, через врата смерти, где вы будете? 제가 거듭나기 전에는요. До рождения свыше я. 저도 태어나면서부터 하나님을 믿었거든요. Я же с рождения буквально веровал в Бога. 태어난 지 3일 만에 세례를 받았고요. На третий день уже меня крестили после рождения. 평생 하나님 И всю жизнь 섬기고 살았어요. жил, служа Богу. 35년 동안. 35 лет еще. 그래서 И 누군가 제게 물으면 когда бы кто-нибудь меня бы спросил, 그 믿음으로 당신은 천국에 가겠느냐고 저한테 물은 적이 있어요. я помню, кто-то спросил меня, а вот с этой веры ты войдешь в Царство Небесное? 제가 대답은 안 했는데 Я не ответил, 웃으면서 마음으로 이렇게 말했어요. но улыбаясь про себя сказал так себе. 천국에 가고 то есть, 싶지. улыбаясь, сказал так, я хочу попасть в Царство 뭐 Небесное. 깊이 생각 안 했어요. 가볍게 얘기했어요. То есть как-то легкомысленно 마음으로만. сказал, да, глубоко не подумал. 물론 천국에 가고 싶지. Конечно, я бы про себя говорю, хотел бы попасть в 그런데 Царство. 현재의 이 하나님을 믿는 이 믿음으로 내가 천국에 갈 수 있는지는 잘 모르겠어요. Но знаете, брат, вот я не знаю, вот с этой верой, которая сейчас у меня есть, я войду в Царство Небесное или нет. 근데 또 한켠으로 내가 무슨 И 생각했냐면요. знаете, с другой стороны, о чем я подумал? 그래도 내가 35년 동안 이렇게 Ну все же я 35 лет 하나님을 믿었는데 веровал же Бога, 지옥은 안 가겠지. в ад-то вряд ли я пойду. 이상하게 지옥은 안 가겠지는 확신이 Вот 들더라고요. странно, да, но почему-то была уверенность в том, что я не войду в ад. 거짓된 Вот это 생각이잖아요. ложные мысли у 뭘 меня были. 근거로요? 뭘 근거로?
무엇을 근거로 제가 그렇게 На каком 생각했겠냐고요. основании я мог так думать, считать? 아무 근거도 없어요. Оснований-то никаких не было. 그냥 내가 교회 다녔기 때문에, Просто я ходил тогда в 내가 하나님 церковь. 믿었기 В 때문에, церковь верил в Бога. 내 천국은 못 갈지 몰라도 지옥은 안 가겠지. Уверенности не было, что я не попаду в Царство Небесное, но 막연하게 точно 그런 знал, 생각을 가지고 что в 있었다고요. ад не пойду. Вот такие у меня были туманные 그리고 그런 мысли. 생각도 얼마간 위로가 되더라고요. И когда вот так думал, да, некоторое время я утешался. 결국은 내린 결론이 뭐겠어요? А какой же итог, какой 사람이 вывод? 어떻게 아느냐 그 말이에요. Как человек может знать? 죽어봐야 알지 뭐. После смерти, наверное, там видно будет. 죽어봐야 내가 천국을 Да? 갈지 지옥을 После 갈지 смерти, наверное, 알지. я узнаю, в ад пойду или Царство 저도 다른 Небесное. 사람들처럼 그렇게 Вот как 생각했어요. многие люди, я тоже так рассуждал. 과연 죽어봐야 알까요? Неужели после смерти мы можем узнать? 이것이 엄청나게 큰 영적인 Это 거짓말입니다. огромная духовная ложь, когда говорят, что после смерти узнаю. 이것이 마귀가 주로 사용하는 Вот 방법이에요. это основной способ, который использует дьявол. 그런 말로 사람들을 딱 Да. 잠재워 버려요. Вот такими 진리에 словами 대해서 насчет истины дьявол усыпляет людей. 죽었는데 Вот человек умер, 지옥이면 а 어떡하겠어요? если в аду оказался, что будет делать? 그때는 아무것도 할 수가 Там уже 없어요. ничего не сможет сделать. 죽은 사람은요. Мертвый человек 종이 한 장도 못 даже 옮겨요. бумажки не может передвинуть. Что-то. 어떻게 지옥 운명을 Да. 천국 운명으로 바꾸냐고요. Как 죽은 вот 사람이. эту судьбу, вот эту участь ада, он, если мертвый, поменять на участь Царства Небесного? 처음에 우리가 찾았던 말씀 혹시 기억나세요? Может, помните, какое первое слово мы находили? 산 개가 죽은 사자보다 낫다. Что мертвый пес лучше, то есть живой пес лучше мертвого льва. 죽은 사자는 아무것도 못해요. Мертвый лев, да он ничего не может сделать уже. 그래서 살아있는 개는 아직도 소망, 희망이 있는 У 거예요. живого пса еще есть надежда. 여러분 인생이 이렇게 보이실지라도 Вот если даже жизнь вот так вот кажется, 그 видится, 무게가 да, 달라요. 값어치가 все 달라요. равно там ценность, да, вес другой будет. 보이는 것은 잠깐이요. 물에 맺노다 그 Что 말이에요. временно, видимо, оно это все временное. 비록 죽음 건너편의 문제는 작게 여겨질지 몰라도 소홀히 여겨질지 몰라도 Может быть, немножко будем игнорировать то, что будет за вратами смерти. 엄청나게 무겁고 중요해요. Но 왜 это 신앙입니까? огромный вес, да, очень важно, то, что открывается вечное 이 문제의 царство. 심각함을 성경에서 우리에게 말씀하고 있는 И 겁니다. насколько серьезно Библия об этом говорит, затрагивает этот вопрос. 그래서 우리는 죄인으로 태어난 게 맞아요. Это верно, что мы рождаемся грешниками. 가인도 그랬고 Каин был таким. 다윗도 그랬고 이 다윗. 모든 사람들이 Все люди. 바리새인과 세리가 성전에서 하나님께 기도하려고 올라갔을 때에 Помните, когда фарисеи и мытари вошли в храм помолиться? 자, 바리새인이 뭐라고 Что 했습니까? сказал фарисей? 나는 다른 사람들과 다릅니다 Он 그랬어요. сказал, я отличаюсь от других людей. 난 다른 사람과 다르대요. Он говорит, я отличаюсь. 일주일에 2번씩 금식하고 Что 2 раза в неделю пощусь. 이런 탐욕도 부리지 않았고 Я не жадничал 이런 никогда. 일을 했고 저런 일은 안 했고 Вот это делал, вот это не делал. 전부 다 뭐예요? То есть все о чем говорит? 자기 행위예요. 자기 Что о 행위. своих делах только он говорил. 밖으로 드러나는 현상을 얘기한 Он 거예요. говорил о явлениях, которые уже вышли наружу. 그 말대로 정말로 바리새인은 착하게 살았을 거예요. Да, по этим словам, действительно, этот фарисей жил порядочной жизнью, доброй. 바리새인의 실수는 Только ошибка его заключалась в 착하게 чем? 산 게 문제가 아니었던 Проблема не в 거예요. том, что он жил по-доброму. 자기 일을 누구하고 비교해야 되는 줄 몰랐던 Он не 거예요. знал, с кем себя сравнивать. Вот. 자, 누가 심판주이십니까? А кто судья-то? 하나님이셔요. Бог же судья. 하나님의 법으로 심판을 받는 거예요. По суду, по закону Божьему человек 그래서 будет судим. 하나님과 자신을 비교를 해야 А 되는 거예요. нужно было 하나님과 자신. себя сравнивать с Богом. 하나님과 자신을 비교하도록 율법을 주신 И поэтому 거예요. Бог дал закон, да, чтобы человек подумал, там, какой он перед Божьим законом, перед Богом. 율법은 Закон 하나님의 거룩하신 성품을 나타내고 있어요. являет вот эти святые качества Божии. 그래서 율법 앞에 서는 순간 Момент, когда мы станем перед законом, 하나님의 거룩하심에 내가 결단코 이루지 못하다는 것을 발견하게 мы 되는 거예요. обнаружим, что мы никогда не достигнем вот этой святости Божией. 세리는 뭐라고 А 얘기했어요? мы-то что сказал? 하나님 불쌍히 여기옵소서. Будь милостив ко мне, 나는 Господи, 죄인이로소이다. грешник, он сказал. 끝. И все, конец. Больше ничего не сказал. 어렵습니까? Сложно это было так.
나는 죄인이로소이다 무슨 말이에요? Грешник он признает, да, что это о чем говорит? 근본적인 원인을 지금 파악하고 있는 거고 Он же охватил вот эту основную причину. 자신을 свою, да? 하나님과 비교하고 있는 지혜예요 이게. Это мудрость, что он сравнивает себя с Богом. 평생 나쁜 짓을 하고 살았는지는 Не 몰라도 знаю, может быть, всю жизнь он грешил, плохими делами 하나님 занимался. 앞에서 Но перед Богом 내가 죄인이라는 사실을 인정을 하고 он 있잖아요. признает тот факт, что он грешник перед 하나님 Богом. 불쌍히 И 여기옵소서. говорит, будь милостив ко мне. 즉 Пожалей. 죄에서 돌이킨 거예요. То есть, смотрите, идет вот это оборот его от 그리고 греха. 하나님께로 돌아선 겁니다. Отворачивается от греха и встает в сторону Бога. 회개입니다. Это 회개. покаяние есть. 그래서 하나님께서 Поэтому Бог, 예수님께서 이 사람이 의롭다 하심을 받고 내려갔다 поэтому 그랬잖아요. Иисус говорит, что этот человек ушел более праведным. 자, 누가 의롭다고 얘기하셨습니까? Кто сказал, что он праведным ушел? 자기의 죄인됨을 인정하고 예수님께 청한 이 세리가 의롭다고 얘기를 한 То есть про 거예요. кого он так сказал, что он праведный? Про этого мытаря, который признал себя грешником. Да? 우리에게 필요한 거는요. Поэтому что требуется от нас? 우리가 죄인으로 태어난 것은 뭐 운명과도 같아요. Ну это как бы судьба, участь, да, что мы рождаемся 그리고 грешниками. 우리가 지금까지 살아오는 동안에 크고 작은 죄를 지었던 것은 분명한 사실이고 Это явно факт, что до сегодняшнего дня мы грешили, кто-то больше, кто-то меньше. Так. 반드시 하나님 심판대 앞에 나갈 거예요. И непременно предстанем перед судом Божьим. 방법은 딱 하나예요. Есть один только способ 하나님, 오늘부터 сказать: 내가 결심하고 착하게 살게요. Господь, я принимаю решение, сегодняшний я буду жить порядочной жизнью, по-доброму. 오늘부터 제가 결심하고 십계명을 잘 지키고 살게요. Сегодняшний я принимаю решение, буду хорошо соблюдать 10 заповедей. 가능합니까? Вообще это 불가능합니까? возможно или невозможно? 가능합니까? Можно 뭐 так? 결심은 좋아요. Ну, то, что принимаешь решение, это хорошо. 그 사람은 잘못 이해한 거 잘못. Но этот человек, когда так говорит, неправильно 내가 понимает. 십계명을 지키겠습니다. 무슨 말이에요? Когда он говорит, что я буду соблюдать 10 заповедей, тем самым, 하나님 거룩하심대로 나도 거룩하게 살겠습니다예요. что, тем самым говорит, что ты, Господь Бог, святой, поэтому я буду тоже жить в святости, Кто свято. я? А кто я-то? 그레시님, Где же грешник? 죄인에게서 무슨 선한 것이 나와요? Что доброе может выйти от грешника? 할 수 없는 일을 하겠다고 얘기를 하는 То есть он 거예요. говорит, то, что может сделать, невозможно, говорит, а она думает, что может сделать. 지금부터 죽을 때까지 착하게 살아도요. Но даже сегодняшнего дня, до смерти буду жить по-доброму. 태어나서 지금까지 잘못한 건 어떡할 거예요? А куда девать то, что с рождения до сегодняшнего дня натворил? Куда это девать? Согрешил? 그건 해결책이 아닙니다. Это не метод решения, 어떤 사람들은 얘기를 하면 не способ решения. Вот есть такие люди, с которыми ему говоришь, 앞으로 착하게 살겠대요. а он говорит, нет, все равно я будущем 그리고 хорошо буду, 십계명도 어김없이 더 철저하게 지키고 еще 살겠대요. лучше буду соблюдать 10 заповедей, буду жить по-доброму, совершать добрые дела. 불가능한 일을 얘기하고 있는 То есть он 거예요. говорит о невозможных вещах. 자, 어떤 사람이 Вот некий человек, 어떤 관원이 예수님에게 나왔어요. вот один начальник пришел к Иисусу, 내가 무엇을 он 하여야 говорит, что мне 무슨 선한 сделать 일을 하여야 영생을 얻으리까? доброго, чтобы иметь жизнь вечную. 자, 예수님이 И помните Иисус? 네가 어찌하여 선한 일을 묻느냐 그랬어요. И он сказал, почему ты называешь меня благим? 선한 일은 하나님 Да? 한 분뿐이다. Что у нас благой только Бог один. 즉 너는 선한 일을 할 수 없다 그 Это 말이거든요. имеется в виду, что ты не можешь благие дела 근데 이 совершать. 사람은 А этот человек, 오해하고 있었던 он 거예요. неправильно понимал. 그래서 예수님이 이 사람이 어떠한 죄인인가를 알도록 돕고 А 싶었습니다. Иисусу хотелось помочь этому человеку осознать, какой он грешник. 계명들을 지키라. Говорит, соблюдай заповеди. 그러니까 무슨 계명이 오니까 И он спрашивает юноша, а какие заповеди? 부모를 공경하라, Почитай 도둑질하지 마라, родителей, 쭉 не 이제 кради, вот так 10계명 перечисляет. 중에서 사람에게 해당한 부분을 얘기를 То есть 했어요. он говорит такие заповеди, которые касаются человека. 내가 이 모든 것을 행했다는 А 거예요. юноша говорит, что я все это исполнял. Говорит, 그밖에 смог. 뭘 더 해야 천국에 А 가느냐는 что 거예요. еще делать, чтобы мне войти в Царство Небесное? Он хочет узнать. 돈이 많았나 보죠. Видать, богатый был. 재물을 팔고 Да? Иисус говорит, продай 가난한 свое 사람한테 имение, 나눠주고 раздай нищим 나를 쫓으라. и следуй за мной. 근심하며 돌아갔대요. А он озабоченно ушел. 근심하고 돌아갈 일이 А не 아니거든요. надо было быть озабочиваться и уходить. 계속하면 죽음이고 지옥인데요. Если все так же будет идти, его ожидает смерть и в итоге яд. 근심을 했으면 Если ты озаботился, да,
예수님, беспокоишься, 예수님, сказать: Иисус, 제가 아무리 생각해봐도 제 돈을 가난한 사람한테 나눠주는 것은 쉽지 않은데 честно сказал бы, да вот как бы ни подумал, мне жалко своих деньги, да, раздавать нищим. 뭐 다른 방법은 없을까요? Нелегко это для меня. Может быть, другой способ есть 꼭 이 какой-то. 방법이어야 Что 되는가요? обязательно вот так нужно 뭐 делать. 뭔가 결판을 Да? 봐야지요. Ну что-то, какое-то решение 근데 найди. 근심하며 가니라. Но он озабоченно ушел. 자, 왜 그 사람에게 계명을 지키라 А 그랬어요? почему Иисус ему сказал: соблюдай заповеди? 계명을 지킬 수 없기 때문에. Потому что, чтобы он понял, что невозможно соблюсти эти законы, 계명을 지킬 수 없는 заповеди. 하나님 거룩하심에 이를 수 없는 죄인이라는 것을 알도록 하기 Чтобы 위해서요. он 알도록 하기 осознал, 위해서. что он грешит, что не может соблюсти святые Божьи заповеди, не достигнет святости Божией. 갈라디아 성경에 보면은 В послании Галатам 왜 십계명을 주신 거예요? для 왜 чего 율법을 주신 거예요? даны законы, там говорится, да? 사람들이 자신이 죄인이라는 사실을 몰라서 준 거예요. Даны, потому что 알도록 하기 위해서. люди не знали о том факте, что они грешники, чтобы они узнали об 자, этом. 십계명을 제일 먼저 받은 사람은 누굽니까? Кто первый принял эти 10 заповедей от 모세잖아요. Бога? 모세. Это Моисей же принял, да? 거기 왜 주셨는가 한번 А 찾아봅시다. давайте найдем, для чего Бог дал законы ему. 자, 거기 출애굽기 19장 Исход, 19 глава. Так, 19 глава Исхода, 5절에 보면은 78 страница. 너희가 내 말을 잘 듣고 내 언약을 지키면 5 стих. Итак, если будете слушаться гласа моего и 너희가 соблюдать 나의 거룩한 백성이 된다 그랬습니다. завет мой, то будете моим уделом из всех народов. 그래서 모세가 장로들과 장로들을 다 모아놓고 이 얘기를 합니다. И Моисей собрал всех старейшин и говорит, 그리고 그걸 백성들 앞에서 다 말했어요. и перед народом все это сказал. 하나님이 이렇게 말씀하신다 그러니까. И когда он сказал, что вот Бог так говорит, 자, 8절에 в 8 стихе, 읽어봅시다. читаем 8. «И весь народ отвечал единогласно, говоря: все, что сказал Господь, исполним. И донес Моисей слова народа Господу». 하나님의 명하신 대로 우리가 다 행하리이다 그랬어요. Они 다 говорят, что 행하리이다. сказал, повелевал Господь, мы все исполним. 하나님 말씀도 다 행하겠대요. Они говорят, что исполнить все слова Божьи. 이때 이 사람들이 잊은 게 뭐예요? А в этот момент эти люди о чем забыли? 굉장히 신앙적인 표현 같지요. Вроде бы такой духовный, духовные слова они сказали, да, там столько веры. 하나님도 거룩하시고 하나님 말씀도 거룩해요. Да, и Бог свят, и Его слова 근데 우리가 святы. 다 행하겠다. Но когда они говорят, что мы все исполним, 본인들도 선하다고 얘기하는 то есть, 거예요. получается, они думают, что они такие добрые, да, 그래서 다 할 수 있다고 생각해요. благие. И поэтому они же говорят, исполним. 뭘 생각 못했어요? О чем они не подумали в тот момент? 그들은 누구의 후손입니까? Они чьи потомки? Потомки 아담의 кого? 후손이에요. 아담의 Конечно, 후손. потомки Адама же. 아담 안에서 태어났어요. Родились в Адаме они. 죄인으로 태어났다고요. Родились грешниками. 죄인이 어떻게 하나님의 거룩하신 말씀을 다 지켜요? Как грешник может исполнить, да, все святые слова Божии? 그래서 계명을 주신 거예요. 20장에 Да. 이제 И поэтому 10계명 딱 주신 В 거예요. 20 главе Бог дает эти 10 заповедей. 왜 계명을 주셨느냐? Для чего заповеди даны? 로마서 К 7장 римлянам, глава 7. 194 страница пока. 예, 로마서 7장 7 глава, 12절 13절입니다. 12-13 стихи. «Посему закон свят, и заповедь свята, и праведна, и добра. Итак, неужели добро сделалось мне смертоносным? Никак, но грех, оказывающийся грехом потому, что посредством доброго причиняет мне смерть, так что грех становится крайне грешен посредством заповедей». 율법도 거룩하고 계명도 거룩하고 의롭고 И 선합니다. закон свят, и заповедь святая, и праведна, и добра. 즉 율법에 문제가 있는 것이 То 아니다 그 есть 말이에요. проблема не в самом законе, да? 문제는 사람에게 있다는 Проблема 얘기예요. в человеке. Вот о чем. 그래서 이 율법과 계명을 통해서 죄가 죄로 드러나도록 하기 위해서 준 거예요. То есть поэтому вот эти законы и заповеди даны, чтобы грех оказался крайне грешен посредством 그래서 заповедей. 계명으로 말미암아 죄가 심히 죄되게 하려 함이라. То есть именно через заповеди и законы вот этот грех становится действительно крайний.
자기의 죄와 인간의 죄인됨을 깨닫도록 하기 위해서 준 거예요. Все это законы даны для того, чтобы человек понимал, что такое грех и что он грешник. 이거 중요해요. Это важно понять. 많은 교회 다니는 사람들이 잘못 이해하고 있어요. Сколько людей ходят в церкви и неправильно понимают, используют эти 10 заповедей. 요한복음 로마서 3장입니다. Третья 미안합니다. глава 로마서 Римлянам. 3장 19절, 20절. 3 глава, 19-20 стихи к римлянам. 19-20. «Но мы знаем, что закон, если что говорит состоящим под законом, так что заграждается всякие уста, и весь мир становится виновен перед Богом, потому что делами закона не оправдается пред ним никакая плоть, ибо законом познается грех». 율법이 무슨 일을 하느냐? Какую роль играет закон? 율법을 지켜서 천국 간다는 사람들에게 Для тех людей, которые считают, что делами закона они идут в Царство 그들의 입을 Небесное, 막는다 그 말이에요. заграждает им уста этот закон. 그런 말 하지 말라 그 Это 말이에요. означает, что хватит говорить такие слова, не говори. 하나님의 심판 아래 있다는 것을 알기 위해서 율법과 계명을 줬다는 거예요. Законы и заповеди даны, чтобы ты понимал, что ты находишься под судом Божьим, виновен перед Богом. 그래서 율법의 행위로는 즉 왜? 계명을 지켜서는 То есть делами закона, соблюдая эти 아무도 заповеди, 의롭다 하심을 얻지 못한다. никто не оправдается перед Богом. 확장해서 А 얘기하면 если пошире сказать, 10계명을 잘 지켜서 결단코 천국에 들어가지 못한다. хорошо соблюдая 10 заповедей, ты никогда не войдешь в Царство Небесное. 죄인은 10계명을 지킬 수 없기 И, 때문에 во-первых, грешник не сможет соблюсти 10 그래서 заповедей, 율법으로는 죄를 깨달음이니라. а законом познается грех. 이건 거울과 같은 거예요. То есть закон это как зеркало. 10계명을 딱 우리에게 거울처럼 То есть 보여주셔요. Бог показывает 10 заповедей в виде зеркала нам. 그러면 이 거룩하심에 하나님의 거룩하심에 내가 미치지 못하는구나 알게 돼요. И я понимаю, что я никогда не достигну святости Божией. 이것이 율법의 Вот 역할이에요. такова роль закона. 갈라디아서 3장 Галатам, глава 3. Страница 231. 3 глава Галатам и стихи, 갈라디아서 3장 23절입니다. 23 стих. «А до пришествия веры мы заключены были под стражей закона до того времени, как надлежало открыться вере». 율법 아래 매여 있다. Были под стражей закона. 즉 Закон, 율법과 계명을 지키려고 하는 사람은 то есть человек, который пытается соблюсти закон и заповеди, 율법으로 묶여 있는 거예요. он находится под стражей. Эти законы связали его. 그리고 И 율법으로 묶여가지고 감옥에 갇혀 있다 그 вот 말이에요. под стражей означает, что он связан этим законом, находится как бы в тюрьме, 왜 темнице. 감옥에 갇혀 있어요? Почему он в темнице 여기 находится? 믿음이 오기 전이라고 했네요. Потому что есть фраза «а до пришествия веры». 계명을 지키려는 사람은 아직도 믿음이 없다 그 말이에요. Это вывод, что если человек хочет соблюдать законы, заповеди, у него еще нет веры. 어떤 믿음이요? Только какой веры? 하나님을 믿어도 Вот даже человек верует в Бога, 영생 얻는 믿음, 구원 얻은 믿음이 없다 그 말이에요. но имеется в виду, что нет у него вот этой спасенной веры, да, чтобы получить жизнь вечную. 그래서 10계명에 묶여 있는 사람은 Поэтому человек связан 10 заповедями. 믿음이 있습니까? Вот у 없습니까? него есть вера или нет веры? 없어요. Нет веры. 영생 얻는 믿음이 Нет 없어요. веры для получения жизни вечной. 구원 얻은 믿음 없어요. Нет спасенной веры. 믿음이 오기 전인 거예요. Потому что еще он находится до 놀라운 얘기 до 아닙니까? пришествия веры. Разве это не удивительно для нас? 그런데 얼마나 많은 사람들이 Настолько много людей 여기에 еще 붙들려 있는지 몰라요. держатся вот за это. То есть они под стражей закона. 제가 붙들려 있어 봐서 잘 알아요. Я сам был в этом состоянии, поэтому хорошо знаю. 계명이 생활의 규칙이었으니까 Поскольку заповеди были вот правилом для моей жизни. 신부님에게 죄를 고백할 때도 И когда я священник исповедовался о своих грехах, 10계명을 근거로 고백을 했거든요. я исповедовался на основе 10 그렇게 заповедей. 배웠거든요. Я был так научен. 배웠는데 Научен был так. 그것이 성경도 그렇게 말하고 있는지는 확인해 보질 못했던 Но никогда 거예요. не проверял, что действительно и Библия так говорит. 왜 그랬을까요? Почему так произошло? 우물 속의 개구리였어요. Вот я был как лягушка в колодце. 자, Так? Не видел другого. 동그란 우물이 있고 Вот есть такой круглой формы колодец. 세모 우물이 있고 Есть треугольной формы 우물이 колодец. 있어요. Прямоугольной формы 자, колодец. 하루는 새 개구리가 그 안에 개구리 한 마리씩 사는데 И вот по одной 3 лягушки живут, по одной лягушке в каждом колодце. 변론이 생긴 거, 변론이. И они начали спорить.
하늘이 어떻게 생겼느냐? Так небо какой формы? 하늘은 어떻게 Небо. 생겼어요? То есть для этих лягушек форма какая? была? 하늘은 세모야. Одна говорит, не, треугольной формы неба. 모르는 소리 하지 마. 하늘은 네모야. Не говори, если не знаешь. Нет, небо треугольной формы. 너희 둘 다 입 다물어. 하늘은 А вы оба 동그랗거든. замолчите. Нет, это круглая форма неба. 끝없는 변론이 То есть 이어졌습니다. бесконечный был диспут, спор. 방법은요? И был один способ. 어느 날 홍수가 나가지고 Однажды наводнение пошло. 우물 속에 И 개구리들이 다 эти 밖으로 나왔는데 лягушки все выпрыгнули 하늘을 наружу. 보니까 Посмотрели на небо. 세모였습니까? Оно треугольным было? 네모였습니까? Или прямоугольной формы? 우리는 자기 세계 속에 갇혀 있어요. Вот то же самое. Человек находится в своем мире, заключен, да? 그 세계 속에서만 보고 있는 И 거예요. находясь в этом своем мире, только смотрит. 저는 태어나서부터 А я вот с рождения. 십계명이 중요하고 십계명을 지켜야 된다고 배워왔어요. Меня учили, что 10 заповедей важны и что их надо соблюдать. 이것이 그냥 마음속에 깊이 박혀가지고 이게 옳다고 생각하고 Прямо 살았어요. глубоко это сидело в моем сердце, и я старался все это вот исполнять. 잘 믿는다고 И 생각했죠. считал, что у меня хорошая вера при этом. 근데 나중에 Но потом, 우물 밖으로 나온 그 когда 우물 вышел тоже, выскочил из колодца, 이렇게 집회에 참석해가지고 участвовал также в библейском семинаре. 성경을 딱 펴서 Когда 보여주는데 открывали Библию, мне показывали. 입이 다물어지질 않는 То 거예요. есть я мог даже рот закрыть, уста 제가 свои. 잘못 알고 있었던 거예요. Насколько я неправильно понимал. 인정하기도 쉽지가 않고 Нелегко было признаться в этом. 너무 오랫동안 다르게 Потому 생각했기 что 때문에 слишком долгое время я неправильно 인정이 думал. 쉽지가 않았어요. Нелегко было признаться в этом. 이상한데 Странно, думал. 이럴 리가 Да 없는데 не может быть такого, думал так. 근데 결정했어야 돼요. Но нужно было принять решение, 자, 무엇을 прийти к 따라갈 выводу, 것인가? зачем я последую. 자, 교회에서 가르쳐준 교리를 따라갈 것이냐 Значит, пойду за учением, да, чему был научен в своей церкви, как 35년 동안 배운 그 Да. 교리를 따라갈 거냐 либо последую за учением, как мне учили в течение 35 лет. 아니면 기록된 하나님의 말씀을 따라갈 거냐 Либо я последую за словом, написанным здесь. 당연히 하나님 Естественно. 말씀으로 선택은 했어요. Я выбрал сторону, что буду следовать Слову Божьему. 머리로. Головой, правда, разумом, а 마음은 сердцем 잘 동의가 안 돼요. что-то не мог это никак принять. Сердце не соглашалось. 나중에는 마음까지도 동의했지만은 Потом уже дошел, что и сердце это 하여튼 приняло. 하여튼 이 성경을 보는 그 설교를 듣고 Во всяком 뭔가 случае, 잘못됐다고 생각했어요. 뭔가 Слушая такую 잘못됐다고. проповедь, я уже подумал, что-то неправильно я, наверное, рассуждаю. 그 성경을 또 이곳저곳 Поэтому нужно было 안내를 받아서 читать 살펴봤지요. и читать эту Библию, мне подсказывали, какое место 확실하게 잘못 알고 читать. 있었더라고요. Я четко и понял, что я был неправ. 자, 마태복음 5장 От Матфея, глава 5. 마태복음 5장 21절입니다. 21 стих, страница 4. 5 глава от Матфея, стих 21. «Вы слышали, что сказано древним, не убивай, кто же убьет, подлежит суду». 자, 살인하지 말라. Не убивай. 자, 10계명이죠. Это 10 заповедей, одна из 10 예수님이 заповедей. 이걸 설명을 해 И 주는데 тут Иисус объясняет. 자, 우리 22절 끄트머리에 В 보면은 конце 22 стиха. 형제에 대하여 «А кто скажет безумно, 나아가라 하는 자는 공회에 잡히게 되고 미련한 놈이라 하는 자는 지옥불에 들어가게 кто 되리라. скажет брату своему рака, подлежит синедриону, а кто скажет безумно, подлежит гиене огненной». 살인하지 말라는 계명 속에는 То есть в этой заповеди «не убивай» 욕하는 것도 들어가 있고 сюда входит, когда ты обругиваешь кого-то, ругаешься 직접적으로 напрямую 주석이 кого-то. 필요 없어요. Тут не надо никаких комментариев. 미련한 놈 하면은 어디 Если просто 간다고요? скажешь безумно, куда ты идешь? 지옥불에 들어가게 돼요. В огонь ада идешь. 두락 한 번만 하면 То 지옥이에요. есть один раз в жизни сказали дурак, все, уже тебя ожидает гиена огненная. 여러분 몇 번이나 А вы 해보셨어요? сколько раз в своей жизни сказали такие слова? 밖으로 마음으로 Вот про себя, там, вслух. 마음으로도 했잖아요. Про себя же тоже можете кого-то 10번은 обозвать. 더 했을걸요? Да, больше 10 точно. Да? 안 세봐서 Просто его 모르지만 не считали. 10번은 너무 적고 Но 10 даже маловато это. Так? 100번은 했을걸요? Скорее всего, 100 раз 그러니까 говорили. 지옥을 몇 번 가야 돼요? Значит, сколько раз должен оказаться в аду?
100번 이상 지옥갈 Более 운명이에요. 100 раз вы должны были оказаться 이것이 살인하지 말라는 в 말이에요. аду. Это такая участь, да? Вот что означает «не убивай заповедь». 이 계명 지킬 수 있다고요? И что, сможет соблюсти эту заповедь? 불가능합니다. Невозможно. 자, 그 다음에 Затем, 27절에 в 27 стихе. 간음하지 말라 하였다는 것을 너희가 들었으나 Вы слышали, что сказано древним? Не прелюбодействуй. 여자를 보고 음욕을 품는 자마다 마음에 이미 간음하였느니라. А я говорю вам, что всякий, кто смотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействовал с нею в сердце своем. 내가 실제로 간음하진 않았어요. Да, и у меня реально не было вообще в жизни прелюбодеяния. 근데 Но 여자를 보고 음욕을 품었다. кто с вожделением посмотрит на женщину, 간음이라 그랬어요. все это уже 왜? прелюбодействовал. 마음까지 보시기 때문에. Потому что Господь смотрит и даже на сердце твое. 우리는 누구예요? А мы кто? 살인자예요. Убийцы, оказывается. 우리는 И кто 간음자예요. мы? Мы прелюбодейцы. 우리가 무슨 대단히 거룩한 존재라고 생각하십니까? Неужели 인간이? вы до сих пор думаете, что вы такие святые существа, люди? 아니, 사람들이 왜 그렇게 사는지 모르겠어. Вот не пойму, почему люди так живут? 왜 저렇게 да? 흉악한 죄를 짓는지 Почему такие 모르겠어. страшные преступления совершают и живут? 지금도 모르세요? Что до сих пор они не понимают? 왜 그래요, 사람들이? Отчего люди так делают? 왜 나쁜 짓 해요, Почему 그렇게? плохие беззаконием занимаются вот так? 지금도 모르시겠어요? И вы до сих пор не знаете? 죄인이니까. Потому что 죄인이니까. грешники 우리 안에는 мы. 죄의 성이 자리 잡고 있어요. Греховная натура занимает место у нас. 이것이 인간의 본성입니다. Это человеческая натура. 그래서 인간 자체가 죄인이기 때문에 Сам человек грешник. 결단코 하나님의 율법과 계명에 이르지를 못해요. И никогда не сможет соблюсти Божьи законы и заповеди. 지옥 가는 건 너무나 분명해요. Это явно учит, что он пойдет в ад. 심판 받는 건 너무나 틀림없어요. Точно будет под судом Божьим. 자, 그럼 어떻게 할까요? Тогда что делать? 우리 다 같이 심판받으러 갑시다. 다 Давайте 같이 지옥에 вместе. 갑시다. 그렇고 이 얘기를 끝내야 되겠습니까? Пойдем на суд Божий, пойдем в ад, что вот этим мы должны завершить, и все, разойтись. 하나님이 왜 이런 불편한 진실을 말하느냐 그 말이에요. Почему же Бог нам говорит вот эту некомфортную для слушания истину? 위험한 곳에 크게 팻말을 딱 세우고 Вот когда в этом опасном месте поставили большую там что-то, подставку 몹시 더 가면 위험하기 때문에 돌아가세요. и поставили ограничительный знак, да, что если дальше идти, это опасно, поэтому остановитесь. 위험을 알리는 편말이에요. 편말. Это такой ну, как бы знак, предупреждающий об 우리가 опасности. 지옥에 갈 사람이 틀림없지만 Если точно наша участь, что мы идем в ад, 지옥에 가는 걸 하나님이 원치 않으시기 때문에 그러는 но 거예요. Бог не хочет, чтобы мы пошли в ад, поэтому Он так говорит. 심판과 지옥을 말하는 것은 То, что Он говорит нам о суде и об аде, 우리가 미워서 그러시는 것이 아니고 не от того, что Он нас ненавидит людей, 우리를 사랑하시기 때문에 그러는 а 거예요. потому что Он, наоборот, любит нас. 사랑하시기 때문에 진실을 얘기하는 Он 거예요. любит нас, поэтому говорит правду. 왜 부모가 자식에게 이렇게 해라 저렇게 해라 Почему родителям 이렇게 말하는 거예요? приходится детям, да, говорить, вот так делай, так делай? 사랑해서 그러는 Потому 거예요. что любят детей 근데 своих. 자녀들은 뭐라고 생각해요? А дети как думают? 간섭한다고 Не 생각해요. вмешивайся, говорят. 간섭한다고. Ты 나도 вмешиваешься. 컸는데 클 만큼 Я уже 컸는데. взрослый, уже достаточно большой. 아니 인생에 대해서 Нет, что касается ведь жизни. 어린 자녀가 더 잘 알겠어요. Кто будет лучше 어른이 знать? 부모가 더 잘 알겠어요. Ребенок, либо родители взрослые? 부모가 더 잘 알죠. Конечно, родители больше знают. 사랑해서 바른 길로 끌고 가기 위해서 이렇게 하라고 하는 거고 아니, любят, 이렇게 하지 말라고 하는 거잖아요. Чтобы дети шли по правильному пути, поэтому говорят, не делай это, того не делай. 인간에 대해서 누가 제일 잘 А 알겠습니까? вот о человеке, кто будет лучше всех знать? 창조자 하나님이 가장 잘 Конечно, 아셔요. лучше всех будет Творец человека, это 그래서 Бог. 성경 속에 팻말을 크게 세우신 거예요. И 크게. поэтому в Библии есть такой огромный вот этот знак, предупреждающий об опасности. 심판이 있다는 것을 Да. 가르쳐 И 주시는 거예요. показывает, что есть суд Божий. 인간의 역사는요. Если взять историю человечества, 심판의 역사예요. это история суда. 자, Понимаете? 에덴 동산에서 범죄한 그들을 심판하셔서 쫓아냈잖아요. Бог осудил, да, в Эдемском саду их, да, за согрешение, и изгнал их из рая. 노아 시대에 그들이 죄악이 가득했기 때문에 홍수로 И 심판하셨잖아요. также весь мир заполонил зло заполонил во время Ноя, и поэтому тоже мир осудил Бог.
소돔성이 부패했기 때문에 이자- 심판하셨잖아요. Грехопадение Содома, Бог осудил этот город. 심지어 자신의 선택한 백성인 이스라엘 사람들을 얼마나 여러 차례 징계하고 И более 심판하셨습니까? того, свой избранный Божий народ израильтян сколько раз он наказывал и наказывал. 그러면 이 교회 시대 끝에는 심판이 왜 Тогда, 없겠어요? тем более тогда будет суд Божий, да, в конце времени церкви. 있습니다, И 심판이. есть этот суд. 성경은 처음부터 심판이라는 팻말을 세워두신 То есть 거예요. без конца, с самого начала Бог ставит вот эти предупреждающие знаки 시작은 о суде. 아담의 범죄로 시작이 됐지만 Началось согрешение Адама, 후대로 전부 다 유전된 거예요. но 유전된 потом 거. уже все поколения унаследовали вот это вот грех. 저는 이이가입니다. Вот у меня фамилия 성이가입니다. Ли. 제가 원해서 이라는 성을 갖게 된 것이 아니에요. Я имею эту фамилию не то, что я хотел иметь именно. 태어나 보니까 Да, 이가더라고요. человек рождается, и все, уже фамилия готовая. 프로피스카도 이가로 돼 И 있더라고요. прописка тоже Ли. 야, 니 사글라슨. Я могу сказать так. 저 한 번도 동의한 적 없어요. Я никогда не был 근데 согласен с 저는 왜 этим. 이가가 됐어요? Ну а почему я стал Ли? 아버지가 이가니까. Потому что отец мой имеет эту 아버지는요? фамилию. 할아버지가 папа, 이가니까. потому что дед наш имел такую 우리가 죄인 фамилию. 된 것도 И 마찬가지예요. то же самое, по этому принципу мы становимся 아담으로부터 시작이 грешниками. 됐지만 Начало пошло от Адама, 우리는 а мы 마음에 가득한 죄와 вот из этих грехов, что у нас есть полно 우리의 в 행위로 нас, 지은 모든 죄에 대해서 и вот все грехи, которые мы на деле 이런 것들을 совершали, 통해서 내가 하나님 앞에서 심판받을 죄인이라는 것을 인정하고 нам остается только признать, что мы грешники, мы под судом Божьим. 하나님께로 돌아서야 되는 И нужно 거예요. встать в сторону Бога. На 회개가 сторону. 필요하다 그 Требуется 말이에요. покаяние. 자, 그래서 성경 몇 군데만 찾아볼게요. Еще найдем несколько мест из Библии. 자, 이사야 성경 Исайя, 1장 18절. 1 глава, 18 стих. 1:18. Страница 680. 읽어보겠습니다. Давайте почитаем. «Тогда придите и рассудим, говорит Господь, если будут грехи ваши, как багряные, как снег убелю, если будут красны, как пурпур, как волну убелю». 우리의 죄는 주홍과 같아요. То наши грехи, как багряные. 그렇지만 눈과 같이 희어질 것이다. Но как снег убелю, говорит Господь. 진홍같이 붉을지라도 양털같이 되리라 그랬어요. Если будут красны, как пурпур, то есть как волну убелю. То есть волна это как шерсть овечья 우리가 белая. 왜 회개를 해야 되느냐? Почему мы должны покаяться? 죄인으로 태어나서 범죄하고 살았잖아요. Вот мы родились грешниками, жили всю жизнь согрешая. 나는 이 문제를 해결할 능력이 전혀 У 없어요. меня вообще нет силы, как я могу решить эту проблему 방법은 самому. 딱 한 가지예요. Остается один только способ – 하나님에게 호소하는 겁니다. взывать Господу. 하나님, 용서해 주세요예요. Господь, прости меня. 마음에서 우러나오는 말이어야 되는 거죠. Это должны 이게. быть искренне от сердца слова. 자기가 어떠한 죄인인가를 알면 Если человек знает, какой он грешник, 자연스럽게 тогда- 마음에서 올라오는 말이 있어요. естественно, есть слова, которые исходят от его сердца. 베드로 책망을 받은 이스라엘 사람들이 형제들아 우리가 어찌할꼬. Когда Петр обличил израильский народ, и они сказали: мужи, что нам делать? 여러분 오늘 말씀 듣고 그러면 어떻게 해야 되지라는 마음이 올라오는 게 И будет 맞지요. правильно то же самое. Вы услышали о грехе и сказали: тогда что нам делать? 하나님께서 얘기하십니다. И Бог скажет: 너희 죄가 주홍 같을지라도 눈처럼 희게 하겠다. если будут грехи ваши как багряны, как снег 주님이 해결해 уберу, 주시겠다고 как 얘기하는 снег, 거예요. значит, это Господь решит эту 그래서 проблему. 죄에서 돌이키고 하나님께로 돌아서는 겁니다. Поэтому мы отворачиваемся от греха, становимся в сторону Бога. 에스겔 성경 18장 23절. Иезекииль 18, 20, 18장 23절. 18-23. 18 глава Иезекииля, 23 стих. Страница 822. Читаем. «Разве я хочу смерти беззаконника, говорит Господь Бог, не того ли, чтобы он обратился от путей своих и был жив?» 하나님은 악인이 죽는 것을 조금도 기뻐하지 То 않아요. есть абсолютно Богу не радостно, когда вот даже нечестивый беззаконник умирает. 그가 돌이켜서 нужно, чтобы он- 악한 길에서 떠나서 사는 것을 하나님이 기뻐하시는 분입니다. Богу угодно, чтобы он обратился от путей своих, да, то есть покаялся и был жив. 죄와 심판에 대해서 엄격하게 말씀하셨지만 Хоть и очень строго Бог говорил о грехе и о суде, 하나님의 마음은 но сердце Бога все равно.
우리가 그 길에서 떠나서 사는 것, 돌이키기를 기뻐한다는 거예요. желает и будет угодно Ему, чтобы мы обратились от путей своих, обратились к Нему и были живы. 이사야 성경 55장 7절. Исайя 55:7. Страница 726. Читаем. «Да оставит нечестивый путь свой и беззаконник помыслы свои, и да обратится к Господу, и Он помилует его, и к Богу нашему, ибо Он многомилостив». 악인은 죄인과 같은 말이에요. То есть нечестивые – это и грешники. 성경에서 есть. 죄인이라는 말은요. Вообще, если в Библии мы встречаемся со словом «грешник», 여러 가지 의미가 있는데 там есть разные смыслы вкладываются. Но, 일반적으로 как правило, 사람의 다른 이름이에요. это просто другое имя человека, 우리가 прозвище. 각자 이름을 가지고 У 있잖아요. каждого есть свое имя у нас, 그런데 Но- 우리는 또 다른 이름도 но 있어요. у каждого есть еще другое имя. 하나님의 눈에는 죄인 То есть в глазах Бога мы грешники, 혹은 악인이에요. 악인. либо нечестивые. 그래서 악인은 그 길에 그 생각을 버리라 그랬죠. Поэтому 먼저 доставить нечестивый путь свой, 지금까지 помыслы. 살아왔던 인생을 주관했던 그런 생각들 버리라 그 Вот эти 말이에요. помыслы, да, которые правили до сих пор нашу жизнь, а вот нужно 그리고 оставить их 하나님께로 돌아와라. и обратиться к Господу. 그럼 нужно. 하나님이 긍휼히 여기시고 용서를 베푸시겠다 이렇게 얘기한 И 거예요. написано, что и тогда Он помилует его, то есть простит грехи его. 아이들을 야단칠 때에 Вот когда мы ругаем детишек, 아이들이 무조건 엄마 잘못했어요. 다시는 안 그럴게요. детишки сразу скажут: «Мам, больше не буду, я виноват». 이럴 수도 있어요. Бывает так, 마음은 реагируют. 다른데. Хотя в душе-то нет. 그래서 어떻게 해요? И тогда что делаем? 그러니까 무슨 잘못을 했는데 И тогда спросим, нужно спросить: а что я такого плохого сделала? 구체적으로 말하라 그래. 그래서- 구체적으로. Подробно скажи, что ты натворил. 구체적으로 말하고 내가 다시는 이런 걸 안 할게. 이렇게 돼야 돼. 맞는 И 거잖아요. потом будешь скажи, что больше этого не будешь делать. Это будет правильно. 그래서 오늘 이 시간에 그렇게 말씀을 드린 겁니다. Вот поэтому сегодня в этой части я вот таким образом доношу до вас слово. 그 생각을 버리고 Оставьте помыслы свои 돌아오라는 겁니다. и обратитесь к Господу. 하나님께로 돌아와야 돼요. Кому обратиться? Богу, 그러면 Господу. 하나님이 용서하실 것이다. И Он, Бог, помилует его. 죄인에게도 소망은 있습니다. Поэтому у грешника есть надежда. 죄 용서받을 소망이 있는 Надежда 거예요. на получение прощения грехов. 그래서 수고하고 무거운 짐진 Поэтому 자들아 다 내게로 오라. труждающиеся, обремененные, все придите ко мне. 누구한테 오라 그랬어요? Кому нужно прийти? 우리의 짐 중에서 가장 무거운 게 죄의 Самый 짐이거든요. тяжкий грех у человека это груз греха. 근데 다 합니다. 다. Ну вот все сказано. 모든 사람이 내게로 돌아오라는 거예요. Бог хочет, чтобы все люди обратились к Нему с этим 한 사람도 грехом. 이뤄지는 걸 원치 않아요. Потому что Он не хочет, чтобы хоть один человек был потерян. 하나님이 부르십니다. Бог призывает. 자, 누구를 부른다고요? Кого призывает? 수고하고 무거운 짐진 자들아, Когда Он говорит: труждающиеся и обремененные. 내가 의인을 부르러 온 것이 아니라 죄인을 Я 부르러 пришел 왔다고 말씀하시잖아요. Призвать не праведника по покаянию, а грешников. 건강한 사람에게는 의사가 쓸데없어요. Нездоровый нуждается во враче, 병든 자에게 의사가 쓸모 있는 а 겁니다. больные нуждаются во враче. 그처럼 하나님은 죄인을 부르러 오신 Вот 거예요. таким образом Бог пришел призвать грешников. 그래서 누구든지 나에게 나오면 Поэтому всякий, кто придет обратиться к Нему, 용서를 베풀겠다고 말씀하시는 и 겁니다. Бог обещает, что простит их грехи. 그러니까 사람은 이 하나님께로 돌아서서 하나님이 어떻게 용서하셨는가를 들을 필요가 있는 И 거예요. поэтому человек должен обратиться к Богу и услышать, как же Бог прощает наши грехи. 그래서 잘 들으면 Если внимательно будет слушать хорошо, 해결할 수 있습니다. он решит свою проблему. 참된 하나님의 자녀로 다시 태어날 수가 있다 그 И 말이에요. сможет заново родиться, как уже истинное чадо Божие. 어떻게 다시 태어나는가 하는 건 오후 시간에 А после 말씀드릴게요. обеда я расскажу, как он может заново родиться. 잠깐 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 저희들의 영혼을 살피고 저희의 마음의 생각과 행위를 살피셔서 저희들에게 구원의 은혜를 베풀어 주시옵소서. Господь, усмотри наше сердце и наши дела, Господь, и дай нам также вот эту благодать для получения спасения. 돌이키는 마음으로 구원 얻을 말씀을 듣도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай нам, Господь, сердце для покаяния, чтобы вот мы могли получить спасение. 모든 사람이 구원을 받고 기뻐하며 하나님께 영광을 드리도록
남은 시간도 주장해 И 주시옵소서. также смотри, Господь, то остаток времени, Господь, нашего семинара, чтобы все люди были спасенными и со спасенным сердцем могли восхвалять Господа. 주 예수 그리스도의 Во 이름으로 имя Господа 기도드립니다. Иисуса Христа мы молимся. 아멘. Аминь.